하나님 감사합니다. Господь Бог, мы благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас и даешь нам надеяться на Царство Твое Божие жить. 또한 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하시고 진리의 말씀으로 인도하여 주셔서 И 감사합니다. также благодарим, Господь, что Ты прикрепил нас к церкви, которая является телом Твоим Христом, и даешь нам изучать Слово Твое Божие. 주님 다시 만나는 그날까지 이 땅에서 오직 주님의 뜻을 쫓아 살도록 도와주시옵소서. И помоги, Господь, чтобы до дня встречи с Тобой, живя на этой земле, мы могли только следовать или соблюдать Слово Твое Божие. 육신이 연약하여 시험과 죄에 들지 아니하도록 또한 저희들 보호하여 주시옵소서. Храни нас, Господь, от всякого искушения, Господь, от соблазна, чтобы мы по плоти своей, от того, что мы немощные, не впали в грех. 이 땅에 살면서 얼마나 큰 하나님의 은혜를 받았는지 더욱더 마음에 풍성하게 깊이 새기며 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, чтобы, живя в этой жизни, мы всегда в глубине сердца всегда благодарили и помнили о том, насколько велика Твоя милость насчет спасения нашего. 오늘도 저희에게 필요한 말씀을 열어서 보여주시옵소서. И сегодня, Господь, открывай нужные для нас слова, и чтобы мы могли понять Слово Твое. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님의 교회를 사모하고 주님의 말씀을 사모하는 심령을 부어 주시옵소서. Также, Господь, благослови этих братьев и сестер, которые сегодня отсутствуют. Дай им, Господь, огромное желание стремиться к церкви Твоей и стремиться или иметь жажду Слова. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И также пребывай, Господь, с теми церквами, которые расположены в разных местах, и наполняй их также Словом Твоим. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시기를 바라며 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Просим, чтобы Духом Святым Ты руководил с нами, Господь, от начала до конца, и во имя Господа Иисуса, искупившего и воскресшего, возносим эту молитву. 아멘. 예, 성경 민수기 찾겠습니다. Давайте откроем Библию, это числа, книга. 민수기 35장 9절부터 15절까지입니다. Давайте откроем книгу чисел, 35 глава, числа, 35 глава, 186 страница. 9절부터 С 9 15절입니다. по 15 стих будем читать, с 9 по 15. 35 глава числа. Страница 186. Читаем с 9 стиха. «И сказал Господь Моисею, говоря, объяви сынам Израилем и скажи им, когда вы перейдете через Иордан землю ханаанскую, выберите себе города, которые были бы у вас городами для убежища, куда мог бы убежать убийца, убивший человека неумышленно. И будут у вас города сии убежищем от мстителя, чтобы не был умершлен убивший, прежде нежели он предстанет пред общество на суд. Городов же, которые должны вы дать, городов для убежища должно быть у вас 6. 3 города дайте по эту сторону Иордана, и 3 города дайте в земле ханаанской. Городами убежища должны быть они. Для сынов Израилевых и для пришельца, и для поселенца между вами будут сии 6 городов убежищем, чтобы убегать туда всякому, убившему человека неумышленно». 모든 성경은 하나님의 감동으로 기록되었습니다. Как вы знаете, все Писание, оно богодухновенно, написано Духом Святым. 그리고 성경 전체는 예수 그리스도를 증거하고 있습니다. И вся Библия свидетельствует об Иисусе Христе. 하나님께서 사람들로 하여금 예수 그리스도를 올바로 이해하도록 하기 위해서 여러 가지 모양으로 말씀을 하셨습니다. И Бог многообразно говорит через Библию, чтобы люди могли понять, да, что Библия говорит об Иисусе Христе, свидетельствует о Нем. 히브리서 1장에 보면은 옛적의 선지자들로 여러 부분과 여러 모양으로 말씀하셨다고
기록되어 있습니다. В первой главе послания к евреям написано о том, что Бог издревле говорил многообразно и многократно через пророков нам о Христе. 그래서 구약 성경에는 예수 그리스도에 대한 모형들이 그림자가 많이 기록이 돼 있어요. И поэтому в Ветхом Завете очень много всяких прообразов и теней относительно Иисуса Христа, да? 그래서 구약 성경을 읽을 때는 언제나 그 본문 속에서 예수 그리스도를 찾아야 됩니다. И поэтому, когда мы читаем Ветхий Завет, вообще в текстах, мы должны всегда находить для себя Иисуса Христа. 그래야 올바른 성경 읽기가 될 거예요. И тогда будете правильно читать Библию. 노아의 방주도 사실은 예수님의 그림자였습니다. Ведь фактически и ковчег Ноев, да, это был прообраз Иисуса Христа. 모세가 장대에 높이 든 그 놋뱀도 예수 그리스도의 그림자였습니다. И медный змей, который высоко вознес на шесте Моисея, это тоже был прообраз Иисуса Христа. 성막과 성전도 예수 그리스도를 설명하는 것입니다. И святилище или скиния, а также и храм, они на самом деле объясняли об Иисусе Христе, поясняли. 우리가 읽었던 본문 속에서 도피성을 마련하신 것도 예수 그리스도가 누구인가를 드러내기 위해서입니다. И то, что мы читали в основном тексте, то, что были приготовлены города для убежища, да, на самом деле это чтобы показать Иисуса Христа через это. 그래서 여기 오늘 도피성이라는 제목으로 여러분에게 말씀을 드릴 건데 И сегодня будем говорить на основе вот этим, поясняя, что такое города-убежища. 이것은 죄인인 우리의 피난처가 되신 예수 그리스도를 드러내는 말씀입니다. Здесь на самом деле говорится об Иисусе Христе, да, что Иисус является для нас, грешникам, убежищем. 하나님께서 이 도피성을 왜 마련하셨을까요? И как вы думаете, для чего Бог приготовил эти города-убежища? 도피성은 오살자, 그릇 살인한 자를 위해서 마련한 성입니다. Города-убежища были приготовлены для убийц, которые убили неумышленно. 그러니까 고의적으로 살인을 한 것이 아니죠. То есть они не убивали сознательно, намеренно. 의도하지 않았는데 실수로 사람을 죽이게 된 겁니다. То есть они без всякого намерения просто по ошибке убили человека. Вот такие убийцы. 그런 사람들을 위해서 6개의 성을 준비했습니다. И вот для таких людей были приготовлены 6 городов, даны были. 레위인들에게 48개의 성읍을 주셨는데 Вообще левитам были, да, предназначены 48 городов для них. 그 중에 6개를 도피성으로 И 마련하셨어요. вот среди них 6 городов были отделены для городов-убежищ. 요단강을 중심으로 오른쪽 편에 3개, Значит, посередине Иордан, по правой стороне 3 города, 그리고 요단강 왼쪽 편에 3개씩. и слева от Иордана еще 3 города. 그래서 И, 그릇 살인한 사람을 위해서 마련한 성입니다. то есть эти города-убежища были приготовлены для убийц, убивших неумышленно. 이렇게 살인한 자는 바로 우리 죄인인 우리를 말하는 겁니다. И на самом деле под этим убийцам неумышленно, да, подразумевается мы, грешники. 우리가 죄인으로 이 세상에 태어난 것은 우리의 의도가 아니었습니다. Потому что то, что мы родились в этом мире как грешники, это же не по нашему намерению мы родились, да? 아담의 불순종으로 말미암아서 우리 모두가 죄인으로 태어나게 된 거예요. То есть получается так, что Адам согрешил, и теперь мы уже рождаемся как грешники. 그래서 우리의 의도와 달리 우리는 그 하나님의 심판 아래 놓이게 됐고 지옥 형벌을 받게 된 겁니다. И вопреки нашим желаниям мы оказались, что мы оказались под судом Божьим, да? Оказались под судом Божьим. 여기서 그릇 살인한 이 사람이 바로 죄인인 나를 말하는 거예요. Здесь под убившими неумышленно, да, подразумевается как раз мы, грешники, или я 사람은 грешник. 날 때부터 하나님의 정죄 아래 놓여 있습니다. Получается, с самого рождения человек уже находится под осуждением Божьим. 그리고 이 문제를 해결하기 전에는 죽을 때까지 이 죄의 문제가 심판의 문제가 따라다니는 겁니다. И пока этот вопрос не решится, да, этот вопрос, значит, вопрос осуждения за грех, он всегда будет следовать за нами до конца наших дней. 내 가족 중에 한 사람이 이와 같이 죽임을 당했다면 Вот если, допустим, вот таким же образом какой-то член нашей семьи, да, вот подвержен убийству был, 이 핏값을 찾고자 하는 사람이 생길 거예요. да, наверняка найдется тот, кто будет мстить за кровь, да. 그래서
피해 보수자가 이 그릇 살인한 자를 뒤따라다니는 겁니다. И получается, что мстящий за кровь, он будет всегда следовать за этим убийцем, убившим неумышленно. 우리는 죄인으로 태어나서 살인자의 입장에 서 있는데 Получается, мы уже родились как грешники, да, мы находимся на месте этого убийцы. 우리를 심판하려고 뒤따라다니는 게 뭐죠? И что будет следовать за нами, чтобы судить нас? Что это? 율법과 십계명입니다. Это закон и 10 заповедей. 율법과 십계명은 끝까지 나를 따라다니면서 하나님의 법대로 심판하려 할 거예요. И до конца будет за мной следовать, да, эти 10 заповедей и законы, чтобы судить Божьим судом. 그래서 죄를 지은 인생에게는 율법이 왕 노릇을 하는 겁니다. Если человек в нашей жизни, да, в жизни грешника, вот всегда закон будет царствовать. 율법의 정죄와 심판을 피할 수 있는 유일한 길이 있습니다. Но есть единственный путь, чтобы избежать вот эти преследования закона и суда законом. 그릇 살인한 사람이 도피성으로 들어가는 것처럼 Вот так же, как убивший неумышленно, да, он должен войти в этот город-убежище. 율법의 정죄를 받는 죄인은 예수 그리스도 안으로 들어가면 안전할 И 겁니다. также грешник, который должен быть осужден этим законом, ему нужно войти в Иисуса Христа. 로마서 8장 1절에 보면 Послание к Римлянам, 8 главе, 1 стихе, 그리스도 예수 안에 있는 자는 결코 정죄함이 없다고 там 말씀하셨습니다. сказано, что кто во Христе Иисусе, нет никакого осуждения. 오직 은혜만이 율법을 이길 수가 있는 И 거예요. только благодать может победить закон. 오직 은혜만이 십계명을 이길 수 있는 То есть 겁니다. только благодать может победить 10 그래서 заповедей. 하나님이 마련하신 이 도피성을 자세히 하나씩 살펴보면 하나님의 은혜가 무엇인가를 알게 될 겁니다. Если вот внимательно рассмотреть вот эти города-убежища, которые Бог приготовил, да, мы можем узнать, в чем заключается Божья благодать. 이스라엘은 도피성을 하나님께 마련해 달라고 부탁한 적이 없어요. Тут не было такого, чтобы Израиль сам обратился с просьбой к Богу, да, чтобы Бог приготовил эти города-убежища. 하나님께서 일방적으로 이와 같은 것들을 만드신 겁니다. Получается, что Бог односторонне, да, приготовил вот такие города-убежища. 여기 참고로 신명기 19장, 여호수아 20장 이게 옆에다가 메모해 두시면 Вы 좋겠어요. можете здесь в качестве ссылки, да, написать там рядом с вашей. 신명기 19장, 여호수아 20장이요. 메모해 두시면 Это 좋겠어요. Второзаконие 19 глава и книга чисел 20 глава. 여호수아. Извините, Иисуса Навина 20 глава. 자, 먼저 여호수아 20장 성경 한번 Давайте мы 찾아보겠습니다. найдем сначала книга Иисуса Навина 20 глава. Это страница 251. Иисус Навин, глава 1절에서 20, 3절입니다. с 1 по 3 стихи, страница 251. «И сказал Господь Иисусу, говоря, скажи сынам Израилем, сделайте у себя города-убежища, о которых я говорил вам через Моисея, чтобы мог убегать туда убийца, убивший человека по ошибке, без умысла. Пусть города сии будут у вас убежищем от мстящего за кровь». 도피성을 계획하신 분은 하나님이셔요. То есть, получается, Бог запланировал эти города-убежища. 예수님은 창세 전부터 구속자로 미리 알려지신 분입니다. То есть Господь Бог уже заранее был предопределен еще до сотворения, чтобы быть нашим искупителем. 우리가 하나님께 예수님을 달라고 요청한 적이 없어요. Не было такого, что мы просили у Господа, да, что-то дать у Бога. 오직 하나님께서 자비와 긍휼로서 예수 그리스도를 우리에게 보내주신 겁니다. Единственное, что Бог по своей милости, по своему состраданию отправил нам Иисуса Христа. 이스라엘 가운데 도피성이 있었던 것과 똑같은 이유예요. Вот то же самое по той причине были даны вот эти Израилю города-убежища. 그 다음에 이 도피성을 책임지는 사람이 대제사장이라고 되어 있습니다. И вот эти города-убежища были в ведении или под ответственностью вот этих первосвященников. 이 도피성 전체의 책임자가 바로 대제사장인데 То есть сам ответственным, да, за все эти города-убежища были первосвященники. 예수님도 마찬가지로 우리의 대제사장이고 우리의 도피성 피난처가 되시는 Ведь 거예요. то же самое Иисус для нас является как раз первосвященником, да, Он является для нас городом-убежища. 우리 본문 돌아가 보시면요. Возвратимся к нашему тексту главному, 이 35 глава 잘못 числа. 살인한 사람이 어떤 사람이냐면 Вот кто такой человек, убивший неумышленно, по ошибке?
민수기 35장 22절 23절 한번 읽어보죠. Прочитаем числа, 35 глава, с 22 по 25 стихи. 23절 두 줄만. С 23 по 25. 22, 23 미안합니다. Извините. С 22 22 и 23 стихи. Читаем. «Если же он толкнет его нечаянно, без вражды, или бросит на него что-нибудь без умысла, или какой-нибудь камень, от которого можно умереть, не видя, уронит на него так, что тот умрет, то он не был врагом его и не желал ему зла». 이 사람들은 고의적으로 계획을 세워서 사람을 죽인 게 아니죠. То есть, получается, вот такие люди не специально убили, да, построив какой-то план, чтобы убить человека. 실수로 사람을 죽인 То есть, они 거예요. по ошибке убили, получается. 만약에 고의적으로 사람을 죽였다면 Вот если бы намеренно, сознательно он бы убил бы человека, 반드시 죽여야 то 됐습니다. непременно он должен быть умершвлен. 그래서 도피성으로 들어간 사람들은 실수로 사람을 죽이게 된 거예요. И получается, 자기 те, кто 의도와 상관없이. попадали в эти города-убежища, это те, которые случайно убили человека по ошибке, без всякого намерения. 하나님은 이런 사람들을 보호하시는 겁니다. 일시적으로. И вот Бог временно вот таких людей Он защищает. 히브리서 7장입니다. Евреям 7 глава, страница 267. 히브리서 7장 23절에서 28절까지입니다. С 23 стиха и до конца прочитаем. Итак, Евреям, глава 7, с 23 и до конца, страница 267. Читаем. «Притом тех священников было много, потому что смерть не допускала пребывать одному, а сей, как пребывающий вечно, имеет и священство неприходящее, посему и может всегда спасать приходящих через него к Богу, будучи всегда жив, чтобы ходатайствовать за них. Таков и должен быть у нас первосвященник, святой, непричастный злу, непорочный, отделенный от грешников и провознесенный выше небес, который не имеет нужды ежедневно, как те первосвященники, приносить жертву сперва за свои грехи, потом за грехи народа, ибо он совершил это однажды, принеся в жертву себя самого. Ибо закон поставляет первосвященниками человеков, имеющих немощи, а слово клятвенно после закона поставило Сына навеки совершенного». 구약 시대에 대제사장이 있었는데 В ветхозаветное время были первосвященники, 그는 죽습니다. они когда-то умирали. 대제사장이 죽으면 다른 사람이 그 제사 직분을 행하는 거예요. Если, допустим, этот первосвященник умирал, тогда на его место был назначен другой 그래서 первосвященник. 제사장이 늘 바뀌는 거예요. То есть, получается, эти первосвященники всегда менялись, 그래서 죽지 않는 대제사장이 필요했던 и 겁니다. поэтому требовался как бессмертный первосвященник. 그래서 죄인을 위해서 죽지 않는 영원한 대제사장인 예수 그리스도가 오신 거예요. И поэтому пришел Иисус Христос, бессмертный этот, который должен был умереть за грехи, за грешных людей. 그래서 율법은 Первосвященник. 약점을 가진 사람을 제사장으로 세웠지만은 Закон поставил человека, да, то есть быть первосвященником. 자, 여기 마지막 절에 율법 후에 하신 맹세의 말씀은 영원히 온전케 되신 아들을 세우셨느니라. И вот в 8 стихе в конце написано: «А слово клятвенно после закона поставило Сына навеки совершенного». 즉 예수 그리스도를 영원한 대제사장으로 세우신 겁니다. То есть Иисус был поставлен как вечный первосвященник. 구약의 불완전한 대제사장 대신입니다. То есть вместо вот этого несовершенного первосвященника Ветхого 그래서 Завета. 도피성에서 대제사장이 Итак, 책임자인 것처럼 вот так же, как в городе убежище был ответственным первосвященник, 즉 도피성으로 들어온 이 살인자를 대제사장이 보호해야만 되는 거예요. и поэтому его видение заключалось в том, чтобы он должен был защищать вот этого убийцу, убившего неумышленно, который входил в этот город. 우리도 율법으로 말미암아서 우리에게 하나님의 심판이 있다는 것을 알게 됐고 Мы также узнали через закон, что мы находимся под судом 이 Божьим. 하나님의 심판을 피하기 위해서는 도피성인 예수 그리스도 안으로 들어가야 되죠. И чтобы избежать этого Божьего суда, мы должны были войти в этот город-убежище, да, в данном случае это Господь Иисус, куда мы должны 오살자의 войти. 운명을 대제사장이 책임지는 것처럼 Вот так же, как за судьбу этого человека, убившего неумышленно, отвечал первосвященник, 예수님이 우리를
보호하시는 겁니다. То же самое Иисус защищает нас. 자, 그런데 이 도피성이 6개라고 말씀을 드렸습니다. Но если сказано, да, что этих городов-убежищ было 6. 우리 민수기 35장 그 Возвращаемся к 6절에 보면은 도피성 6개라고 이렇게 돼 있어요. числа 35, и там в 6 стихе написано, что было городов 6. 자, 13절, 14절에 보면은 А если читать 13 и 14 요단 стихи, 이편과 요단 저편에 준다고 했거든요. написано, что по эту сторону Иордана было 3 города, и по ту сторону 3 그런데 города. 왜 이렇게 6개가 있을까요? А как вы думаете, а почему было именно 6 городов? 이 지도에서 이스라엘 지도에서 6개 도시를 보면 Если посмотреть по карте Израиля на эти 6 городов, 누구든지 어느 위치에서도 하루 만에 반드시 도착할 수 있는 거리가 있다는 걸 발견하게 то есть мы 됩니다. обнаружим, что они находились на расстоянии одного дня, чтобы любой человек мог попасть в этот город-убежище в 누구든지 течение 하루 дня. 만에 그 도피성으로 들어갈 수가 있거든요. Любой человек мог войти в течение дня в этот город-убежище. 하나님께서도 그리스도를 우리에게 그렇게 가까이 보내신 И 거예요. также Господь Бог отправил к нам близко Господа Иисуса. 원하는 자는 누구든지 짧은 시간에 구원을 얻도록 주님이 해두신 겁니다. То есть Бог приготовил так, чтобы любой человек, кто желает, мог за короткое время получить спасение. 사람이 구원의 은혜를 받기 위해서 오랜 시간 교회를 다녀야 된다고 생각하는 사람들이 있습니다. Вот есть люди, которые думают так, чтобы получить благодать спасения, нужно долгое время ходить в церковь. 전혀 그렇지 Но 않습니다. это абсолютно не так. 그건 사람들의 생각이에요. Это просто наши людские мнения такие. 유다서에 보면 단번에 주신 믿음의 도를 위해서 힘써 싸우라 그랬거든요. Послание к Иудам написано, что мы должны подвязаться за слово, через которое мы получаем спасение 참으로 однажды. 진리를 사랑하고 구원받기를 원하는 사람은 짧은 시간 안에도 얼마든지 구원받을 수 있습니다. Любой человек, кто искренне желает получить благодать спасения, то есть получить, родиться свыше, он за короткое время может это получить. 도피성이 하룻길 안에 있는 것처럼 Вот так же, как города-убежища находились на расстоянии одного дня, 하루 안에도 구원받을 수 있고 можно это спасение получить за один день, 몇 시간 안에도 구원받을 수 и 있고 даже в течение нескольких часов можно 한 시간이 получить. 되지 않아도 구원받을 수 Можно 있어요. и не обязательно, чтобы час был, меньше часа потребуется на то, чтобы получить спасение. 5년, 10년, 20년 다녀야 구원받는 거 아닙니다. Нет, это не так, что нужно 5, 10, 20 лет ходить нужно в церковь, чтобы быть спасенным. 만약에 우리의 행위로 구원을 받는다면 많은 시간이 필요할 거예요. Может быть, если по делам нашим мы бы получали спасение, да, тогда много времени потребовалось 그런데 бы. 하나님의 은혜를 믿음으로 구원을 받기 때문에 Но поскольку вот эту Божью благодать мы получаем через веру только, 사실은 구원받는 데는 많은 시간이 걸리지 и 않아요. фактически немного времени требуется на то, чтобы получить спасение. 물론 구원받는 데 이르기까지 우리에게 많은 인생이 주어진 건 사실이지요. Но действительно, да, бывает так, что чтобы мы получили спасение, бывает, что каждый проходит в своей жизни через какие-то этапы. 자, 도피성은 이렇게 사람들 가까이에 있었습니다. Итак, города-убежища находились вблизи от людей. 신명기 30장입니다. Это Второзаконие, 30 глава. 30장 11절에서 14절. Давайте откроем Второзаконие, 30 глава, 30장 11절에서 14절입니다. с 11 по 14 стихи. Второзаконие, это страница 224, 30 глава, 읽어보겠습니다. с 11 стиха читаем. «Ибо заповедь сия, которую я заповедую тебе сегодня, не недоступна для тебя и недалека. Она не на небе, чтобы можно было говорить, кто взошел бы для нас на небо и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее. И не за морем она, чтобы можно было говорить, кто сходил бы для нас за море и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее. Но весьма близко к тебе слово сие, оно в устах твоих и в сердце твоем, чтобы исполнять его». 하나님의 말씀이 멀리 있는 것도 아니고 어려운 것도 아니다 그랬죠. Тут написано, что Слово Божие, оно и недалеко 우리가 하늘까지 находится. 올라갈 필요도 없지요. То есть нам не надо прям до неба 우리가 сходить, восходить. 바다를 건너가서 그 말씀을 가지러 갈 필요도 없는 Не 거죠. надо нам переходить моря, чтобы достать это Слово. 오직 그 말씀이 너에게 심히 가깝다 Но 그랬어요. весьма близко к тебе Слово 네 입에 сие. 있고 네 마음에 있다 그랬거든요. Написано, оно в устах твоих и в сердце твоем. 우리가
그 구원 얻을 수 있는 말씀도 멀리 있는 게 아니에요. Поэтому получается, что слова для спасения нашего, они не находятся далеко. 자, 하나님의 말씀이 어디에가 있어요? Где находится Слово Божие? 우리 시대에는 성경에가 기록이 되어 В 있거든요. наше время эти 성경에가. слова написаны в Библии. 그러면 성경이 우리하고 얼마나 가까이에가 있습니까? А насколько близко теперь эта Библия? 성경이 없어서 구원을 못 받는 게 아니고 Люди не получают спасения не от того, что у них нет Библии. 내가 말씀이 없어서 구원을 못 받는 게 아니죠. И я не получаю спасения от того, что у меня нет слова. 성경을 열어보고자 하는 마음이 없기 때문에 구원을 못 Просто у 받는 меня не было 거예요. желания открывать эту книгу Библии, да, и поэтому я не могу получить 사람들이 спасение. 많은 이유를 댑니다. Люди приводят много доводов, причин там. 그런데 사실은 그 모든 것 중에 근본적인 원인은 단 한 가지입니다. Но если посмотреть в основе своей, вот одна из причин там только одна, 너희가 원치 아니하였도다. что ты не возжелал. 예수 그리스도가 누구인지 알고자 하지 않았기 때문에 구원을 못 У тебя 받는 не было 거예요. желания узнать, кто такой Иисус Христос, поэтому ты не получаешь спасения. 왜 예수 그리스도에 대해서 알고자 하지 않았을까요? Почему же у них не было желания узнать о Христе? 사람인 자신이 누구인지 정확하게 알지 못하기 Потому что 때문입니다. этот человек не имел четкого представления, что представляет он из себя как человек. 사람들은 눈에 보이는 세상 속에서 눈에 보이는 것들을 중심으로 생각하려고 합니다. Потому что людям свойственно, поскольку живут в этом видимом мире, да, думать, основываясь на видимом. 눈에 보이지 않는 하나님은 멀리 있는 것처럼 생각하는 거예요. Они думают так, что если Бог невидим, Он где-то далеко находится. 하나님에 대한 것은 성경 안에 계시가 되어 Но 있습니다. ведь есть откровение о Боге, да, в Библии она есть. 죄인인 사람을 위해서 하나님이 마련하신 예수 그리스도에 대한 것들은 성경 안에 있기 때문에 Есть все написано об Иисусе Христе в Библии, да, потому что Бог все приготовил для нас, для грешников. 가까이에 있는 성경을 열어서 읽으면 되는 거예요. И нам остается только открыть эту книгу Библию, да, поскольку она близко. 그 말씀을 들으면 됩니다. И читать, и слушать это 그런데 слово. 사람들이 오해를 하고 있어요. Но люди часто недопонимают. 성경은 어려운 책이다. Он думает так, что Библия это сложная книга. 자, 그렇게 말하는 분들에게 묻고 싶어요. И хочется спросить вот тех людей, которые так рассуждают. 열어서 읽어 보셨느냐고 제가 А 묻고 вы 싶어요. открывали, вы читали эту книгу? Хочется 성경이 спросить. 러시아 글자로 번역이 돼 있는데 Ведь Библия же переведена на русский язык. 물론 어려운 말씀도 Ну, 있지만 конечно, да, встречаются сложные слова. 그런데 우리가 구원받기에는 어렵지 않아요. Но для получения спасения несложно все же 읽을 수 написано. 있다면 구원받을 수 있고 들을 수 있다면 구원받을 수 있도록 해두신 То есть 거예요. книга это такая, что если ты можешь читать, либо слушать, да, это слово, ты обязательно получишь спасение. 구원받지 못한 사람은 책임이 하나님께 있는 것이 아니고 자기 자신에게 있는 겁니다. Поэтому человек, который не может получить спасение, не должен возлагать ответственность на Бога, да, он сам виноват. 사람은 인생 중에 우리에게 구원받을 수 있는 때를 주셔요, 하나님께서. Потому что Бог, да, в нашей жизни вот дает такое время, когда мы можем получить спасение. 천하의 범사가 기한이 있고 모든 목적이 이룰 때가 있다고 했거든요. Потому что написано, что время всякой вещи под небом, всему свое время. 공부도 할 때가 있어요. 어릴 때입니다. 어릴 Потому что 때. есть время, когда мы учимся, это в детстве мы начинаем в школу 나이가 ходить. 들면 공부하기 쉽지 않습니다. Потому что нелегко учиться, когда мы уже в возрасте, в 그래서 годах преклонных. 공부할 그때를 놓쳐버리면은요 인생에 많은 후회가 되는 거예요. Если человек упускает время для учебы, да он будет долго жалеть своей жизни. 하나님을 올바로 아는 문제도 마찬가지입니다. И это касается вопроса правильного понимания Бога. 진리가 무엇인지 알고자 하는 것도 하나님이 주어진 때에 가능한 거예요. Потому что и желание узнать, что такое истина, да, вот это желание исполняется в то время, которое Бог нам дает. 성경을 충분히 배울 수 있는 것도 때가 있는 겁니다. Потому что есть время для того, чтобы достаточно изучать эту книгу Библию. 기회를 놓치면 А если упустим шанс, 그처럼 억울한 일이 없을 거예요. это будет самое обидное, наверное, в нашей жизни. 도피성이 하루 만에 갈 수 있는 길인 것처럼 Вот так же, как вот эти города-убежища находились на расстоянии одного дня. 우리가 구원의 은혜를 받는 것은 멀리 있는 것이 결코 아니라는 И 겁니다. поэтому ни в коем случае, что вот далеко находится вот эта вот возможность получить благодать 여기 спасения. 방금 읽었던 말씀처럼 우리가 하늘로 올라가야 되는 것도 아니고 Потому что, как мы читали здесь, это не надо восходить на небо,
바다를 건너가야 되는 것도 И не надо 아니에요. переходить море. 성경은 귀 있는 자는 들으라라고 Потому что 말씀하셨습니다. Библия говорит, имеющий ухо, да, слышит. 그런데 사람들이 듣기를 원치 않기 때문에 문제가 Но проблема 생기거든요. ведь в том, что люди не хотят слушать. 그러면은 거짓된 생각 속에 빠져서 인생을 허비하게 되는 겁니다. Тогда человек находится в каких-то в ложных мышлениях, рассуждениях, и жизнь проходит зря, 사실은 인생이 방황하는 거예요. попусту. Он на самом деле, этот человек, он как бы расшатывается в этой жизни. 사람이 누구인지 내가 인생의 목적이 무엇인지를 모르고 살아가는 Он 거잖아요. просто живет, да не знаю, кто такой человек и какова цель моей жизни. 그러니까 이 세상에서 모든 것들을 취하려고 하고 И поэтому он хочет в этом мире все заиметь, приобрести. 소유가 많으면 그걸 행복이라고 착각하는 거예요. Он питает иллюзии, что если у него большое состояние, что в этом заключается счастье 사람은 его. 단순하게 이 세상을 위해서 태어난 것이 아니거든요. Но если проще говорить, просто говорить, ведь человек не просто рождается в этот мир. 사람을 하나님이 창조하셨다면 Если Бог действительно сотворил человека, 인생에 대해서 하나님이 가장 잘 아실 겁니다. и насколько Бог будет прекрасно знать о человеческой жизни, 하나님은 사람들에게 분명하게 말씀하십니다. потому что Бог ясно и четко говорит людям, 사람은 이 땅에서 짧은 시간뿐만 아니라 영원한 세상을 위해서 창조하셨다고 что Он 말씀하셔요. сотворил человека не только для кратковременной жизни на этой земле, но для вечной жизни. 이 세상에 태어난 사람은 죽음이라는 문을 통과해서 영원한 세계로 들어가는 일이 있다는 겁니다. То есть человек должен так, он пройдет через дверь смерти, а потом должен оказаться в вечном мире. 그래서 이 모든 진리를 성경 속에 담아두신 거기 И 때문에 поэтому Библия, она включает всю эту истину, поэтому 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라라고 И 말씀하신 поэтому 거예요. Библия говорит, познайте истину, и истина сделает вас 그래서 이 свободными. 성경에 계시된 이 진리를 받아들이지 않으면 Но если человек не хочет принять эту истину, открытую в этой Библии, 그 사람은 하나님이 창조하신 목적대로 인생을 살지 않는 거고 못하는 거예요. тогда человек не хочет и не может жить как раз по цели, которую Бог установил, для чего должен жить человек. 그 사람은 마음에 참된 평안을 갖지 То 못합니다. есть у этого человека нет истинного мира покоя, 참된 위로를 갖지 못합니다. он не обретет это истинное утешение, 그러니까 거짓된 평안과 거짓된 위로를 가지고 살게 되는 и поэтому 거예요. будет жить, преследуя, то есть ища вот этот какой-то ложный мир, ложный покой. 수많은 사람들이 이렇게 방황하며 살아가는 А 거예요. вот так многие люди, они живут вот так расшатываясь. 그런데 이스라엘 땅에서 도피성은 바로 옆에 있었던 Но 거예요. вот в Израиле как раз эти города-убежища были вообще рядом, близко. 성경은 우리 손에서 멀리 있는 것이 Ведь 아닙니다. Библия далеко также не отходит, не 오직 находится от 성경에 нас. 계시된 그 하나님의 말씀을 통해서 인생의 참된 평안과 위로를 받을 수 있는 거예요. Потому что- 유일한 책입니다, 하나님의. Библия – это единственная книга, уникальная книга. Да, через эту книгу мы можем действительно обрести истинный покой в нашей душе. 자, 이 도피성을 마련하신 것은 이스라엘 백성만을 위한 게 아닙니다. Эти города-убежища были приготовлены Богом не только для израильтян. 우리가 읽었던 민수기 35장 15절에 보면 В 35 главе чисел 15 стихе 이 여섯 성읍은 이스라엘 자손과 타국인과 이스라엘 중에 거하는 자의 도피성이다 그랬거든요. написано, что для сынов Израилевых или пришельцы, или поселенцы между вами будут те 6 городов 이스라엘이 убежища. 하나님의 선택한 백성이었지만 Да, Израиль был избранным Божьим народом, 하나님이 은혜로 마련하신 모든 것들은 но все, что приготовлено благодаря благодати Божией, 이스라엘 백성뿐만 아니라 이방인들에게도 베풀어지는 것이다 그 말이에요. благодать распространяется не только на израильтян, но и на все другие народы. 예수님은 이스라엘의 구세주일 뿐만 아니라 온 세상의 구세주라는 거예요. То есть получается, что Иисус является спасителем не только для израильского народа, но и для всего мира. 요한일서 4장 14절에 보면은 1 Иоанна 1,14 написано. 4장 14절입니다. 4장 14절에 4 보면 глава 14 стих. 아버지가 아들을 세상의 구주로 주셨다고 되어 있습니다. Написано, что Отец дал Спасителя в этот мир. 이 세상의 구주로 예수 그리스도를 주신 거예요. То есть Иисус Христос дан нам как Спаситель этого мира. 그러니까 예수님 자신도 말씀하실 수 있었어요. Поэтому сам Иисус мог говорить также слово. 수고하고 무거운 짐진 자들아
다 내게로 오라. Труждающиеся и обремененные, придите все ко мне. 다 오라고 있습니다. Он 다. сказал все. 여기에는 Да? 이스라엘 사람도 Сюда 들어가고 включаются израильтяне, 이방인도 들어가고 язычники. 가장 중요하게는 나도 И 들어간다는 самое 거예요. важное, что и я вхожу в это все. 사실은 성경 속에서 예수 그리스도를 통해서 하나님은 우리를 초청하고 부르고 И 계시거든요. фактически Господь, Бог через Иисуса Христа нас всех приглашает, Он призывает нас всех. 그리고 도피성으로 들어간 사람은 И человек, который вошел в этот город-убежище, 반드시 대제사장이 죽기까지 그 성에 있어야만 됩니다. он должен непременно находиться там до смерти первосвященника. 그리고 대제사장이 죽으면 А когда уже первосвященник умирал, 합법적으로 자기 고향으로 이제는 돌아갈 수 있게 되는 уже 거예요. по закону он мог вернуться уже в свою родную землю. 민수기 35장 35 глава числа. 25절에서 28절입니다. 25 по 28 стихи. 25. «И должно общество спасти убийцу от руки мстителя за кровь, и должно возвратить его общество в город-убежище его, куда он убежал, чтобы он жил там до смерти великого священника, который помазан священным елеем. Если же убийца выйдет за предел города-убежища, в который он убежал, и найдет его мститель за кровь вне пределов города-убежища его, и убьет убийцу сего мститель за кровь, то не будет на нем вины кровопролития, ибо тот должен был жить в городе убежища своего до смерти великого священника, а по смерти великого священника должен был возвратиться убийца в землю владения своего». 실수로 사람을 죽여서 도피성에 들어간 사람은 언제 해방이 될까요? Вот когда освобождался этот убийца, да, убивший умышленно, когда он входил в этот город-убежище, когда освобождался? 도피성의 대제사장이 죽고 새로운 대제사장이 부임할 때까지입니다. Вот до того времени, когда вот первосвященник умирает в этом городе, и потом будет назначен новый первосвященник на его 그때까지 место. 피해 보수자는 그 사람을 죽일 수가 없어요. И до этого времени вот этот мститель за кровь не мог убить этого 그래서 убийцу. 대제사장이 죽고 새로운 제사장이 오면은 이제 자기 고향으로 돌아가는 겁니다. И когда был назначен уже новый первосвященник на место умершего первосвященника, он имел право вернуться во владения свои, то есть в родные места. 죄인인 사람이 죄와 죽음의 권세에서 언제 벗어날 수 있죠? И то же самое, вот когда человек грешный, да, когда он может освободиться от этой власти греха и смерти? 언제 우리가 죄에서 벗어날 수 있습니까? Когда мы можем освободиться от греха, 죄의 형벌에서 от наказания за грех, 심판과 지옥 형벌에서 언제 벗어나죠? от суда, от наказания в аду. Вот когда мы можем освободиться от 우리의 всего этого? 대제사장이 되신 예수 그리스도께서 돌아가시고 사흘 만에 부활하심을 믿었을 때잖아요. Когда мы уверуем, да, что вот наш первосвященник Иисус Христос умер и через 3 дня воскрес. 사람인 대제사장이 죽고 새로운 대제사장이 왔을 때에 살인자가 살아나는 Вот 것처럼 так же, как человек, первосвященник, умирал, и на его место назначался другой первосвященник, да, и этот убийца, он освобождался. 우리가 죄의 심판에서 형벌에서 벗어나는 것은 예수 그리스도의 죽음과 부활하심을 마음에 받아들일 때입니다. И когда мы в сердце своем также принимаем, что наш первосвященник Иисус умер и воскрес, и все это за меня, вот тогда мы тоже освобождаемся от наказания. 대제사장이 죽으면 살인자는 자기 땅에 가가지고 원래 자기가 받았던 그 기업을 차지하는 거예요. То есть первосвященник, когда умирал этого города, да, этот убийца, он возвращался на свою землю и получал тот удел, который ему доставался. 예수 그리스도의 죽음과 부활을 받아들이는 사람은 Человек, который принимает смерть и воскресение Иисуса Христа, 이제 땅에서가 아니고 하늘에서 기업을 받게 되는 거예요. он не на этой земле, но на небесах получает также удел свой. 베드로전서 1장 3절에서 1 Петра 4절입니다. давайте откроем. 베드로전서 1장 3절에서 4절입니다. 1 глава, 3-4 стихи. Первое послание Петра, 1 глава, 3-4 стихи, страница 173. Читаем. «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой своей милости, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас».
예수 그리스도의 죽음과 부활을 받아들이는 사람이 거듭납니다. Человек, который принимает смерть и воскресение Христа, он рождается свыше. 그 사람에게는 살아있는 소망이 있어요. У него есть упование живое есть у него. 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 기업을 잊게 하신다. Упование к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на 즉 небесах. 영원한 기업이 있다는 겁니다. То есть у него есть уже вот вечный удел, вечный 이 거듭난 удел, 사람을 наследство. 위해서 하늘에 하나님께서 간직해 주셨다는 거예요. И получается, что вот это наследство нетленно для рожденного свыше человека Бог хранит на небесах. 우리는 단순하게 천국에 가는 것이 전부가 아니에요. Для нас не все, чтобы просто войти в Царство Небесное и все. 그 천국에서 우리에게 주실 기업도 있다는 걸 아셔야 Но даже 됩니다. помните о том, что для нас есть еще также вот это наследство или удел в Царстве Небесном. 이건 하나님의 약속입니다. В этом Божье обещание. 그리고 이 살인자가 도망할 때 도피성까지 재빠르게 갈 수 있도록 도로를 잘 닦아놨어요. И, во-первых, чтобы этот убийца мог быстро добраться до этого города-убежища, вот эти дороги были прекрасно устроены. 신명기 19장 3절 보시면 Второзаконие 19.3 находим. 신명기 Второзаконие, 19장 3절입니다. 19 глава, 3 стих. Второзаконие. Страница 211. Второзаконие, 19 глава, 3 стих. Читаем. «Устрой себе дорогу и раздели на 3 части всю землю твою, которую Господь Бог твой дает тебе в удел. Они будут служить убежищем всякому убийце». 자, 이 도피성이 가까울 뿐만 아니라 Получается, это убежище было не только вблизи, 혹시 가는 길이 어려울까 봐서 그 길까지 미리 다 닦아두셨다는 거예요. получается, что даже заранее вот эти дороги были устроены, да, чтобы как бы человеку не было препятствий на этой дороге. 도피성이 되신 그리스도에게 가기까지 우리가 어떠한 길을 마련한 게 아니에요. И мы сами не приготовили какой-то путь, чтобы попасть к этому, к убежищу нашему Господу 이 Иисусу. 도피성으로 들어가도록 하나님께서 길을 닦아두신 거예요. То есть, получается, Бог, да, устроил дорогу для нас, чтобы мы вошли в это 예수 убежище. 그리스도의 십자가의 피 흘리심으로 말미암아서 휘장이 찢어진 것처럼 Вот так же, как завеса раздралась надвое, да, когда Иисус пролил свою кровь на кресте, 이제 지성소에 들어갈 수 있는, 즉 하나님께 나아갈 수 있는 새롭고 살아있는 길이 열린 и теперь для 겁니다. нас открылся вот этот новый, живой путь, да, чтобы мы могли уже напрямую войти в это святое святых. 하나님과 사람 사이에는 작은 산도 있고 큰 산도 있어요. Между Богом и между человеком есть высокие горы, есть холмы, 골짜기도 있고 봉우리도 있어요. есть и долины, есть какие-то низменности. 우리의 허물과 죄를 그렇게 표현한 Вот 겁니다. таким образом можно обозначить наши грехи, согрешения 그런데 наши. 그 모든 것들을 평평한 길로 만드신 거예요. 도피성까지 이어지는. Но Господь Бог вот уравнивает этот путь, да, ровным делает, устраивает до этого убежища. 그러면은 살인자는 그 닦여진 길로 달려가기만 하면 되는 И 거예요. тогда этому 도피성까지. убежищу, да, нужно просто бежать по этой дороге, устроено, чтобы добраться до убежища. 우리도 마찬가지예요. Это касается и нас. 도피성이신 예수 그리스도께서 Когда Господь Иисус, являющийся нашим убежищем, 우리의 모든 죄의 문제를 십자가의 피 흘리심으로 다 대속하셨어요. Он искупил, да, 갚아두셨어요. искупил, просто заплатил вот все вопросы, касающиеся нашего греха на кресте. 이 역사적인 사실을 믿으면 되는 И 거예요. нужно просто верить в этот исторический факт. 그 사람이 천국의 백성이 되는 거고 Этот человек потом становится народом Царства 예수 Небесного. 그리스도의 은혜를 받는 자가 되는 Это 거거든요. человек, уже получивший благодать Иисуса Христа. 자, 우리에게는 새롭고 산 길이 있습니다. Итак, у нас есть живой новый путь. 이것은 율법의 길이 아닙니다. Это не путь закона, 이것은 선행의 길이 아닙니다. это не путь добрых дел. 자, 선행을 한다. Хорошо, делает добрые дела, 율법과 십계명을 지킨다. соблюдает законы 10 заповедей. 자, 이게 뭐죠? Что это, о чем это говорит? 자기 손으로 길을 Получается, 길을 он 만들어 두는 거예요. 자기 손으로. своими руками устраивает путь. 그런데 도피성은 누가 А 만들었다고요? кто устраивал путь в этот город-убежище? 하나님께서 그 성과 그 길을 다 마련하신 거예요. Бог уже приготовил этот город, эти дороги все устроил. 하나님이 길을 닦으셨다는 것을 모르기 때문에 Просто люди не знают, что это Бог устроил пути, 사람들이 дорогу. 천국에 들어가기 위해서 율법에 의지하고 선행을 의지하는 И 거예요. поэтому люди, чтобы войти в Царство Небесное, они полагаются на законы, на эти заповеди. 많은 사람들이 속고 있습니다. Сколько людей обманывается тем
самым. 그것은 하나님이 닦아 놓으신 길이 아닌 거예요. А это ведь не тот путь, который Бог устроил. 그 길을 가는 대표적인 사람들이 누구죠? Вот яркие представители, которые идут по этому пути, кто это? 성경에서 끊임없이 책망을 받는 바리새인과 서기관들이에요. Фарисеи, это книжники, которые без конца Бог обличает в 그들의 Библии. 특징이 Вот 뭡니까? какова особенность этих людей? 그들은 율법과 십계명을 지켜서 천국에 들어가려고 하는 사람들이에요. Это люди, которые пытаются войти в Царство Небесное, соблюдая законы 10 заповедей. 왜 십계명을 지켜서 천국에 들어가려고 할까요? Почему же они стараются, соблюдая 10 заповедей, войти в Царство 왜 착한 Небесное? 일을 해야 천국에 들어간다고 생각할까요? Почему они думают, что нужно соблюдать добрые дела, чтобы войти в Царство? 사람이 죄인이라는 사실을 받아들이지 않기 Просто они не 때문이거든요. воспринимают тот факт, что человек является грешником по сути своей. 죄인에게서 나올 수 있는 것은 То, что может исходить от грешника, 죄밖에 없어요. ведь только грех может исходить. 선이 나올 수가 없어요. Добрые дела сами по себе не могут выходить. 우리 주변에 착한 사람들도 있잖아요라고 반문하는 사람이 있거든요. Есть, которые могут задать тот же вопрос, да, а ведь вокруг сколько людей добродетельных вокруг нас. 사람들이 볼 때는 착한 일일지 몰라도 Может быть, в глазах людей они кажется, что совершают добрые дела, 하나님의 눈으로 봤을 때는 Но 그것도 когда- 더러운 거예요. но когда Бог смотрит своими глазами, все равно это нечисто, это 여러분, скверно. 사람에게서 나오는 선이라는 건 한마디로 위선입니다. Вы 위선. знаете, вот то благо, которое может исходить от человека, одним словом можно обозначить, что это на самом деле лицемерие. 즉 오염된 선이다 그 말이에요. То есть имеется в виду оскверненное, загрязненное вот это добро. 오염된 선이라는 게 무슨 Что 말일까요? означает оскверненное добро? 100% 다른 사람에게 다른 사람을 위해서 선을 행하는 사람은 존재하지 않습니다. Не существует людей на этой земле, которые на 100% от всего сердца мог творить добро по отношению к другому человеку. 생각해 보세요. Давайте подумаем. 내가 어떤 선행을 했을 때에 Вот когда я совершаю какое-то добро, 자, 반드시 저 사람만을 위해서 100%의 선인가 한번 생각해 вот 보세요. подумайте, действительно ли я на 100% делал непременно только для этого человека это добро? 거기에 내 몫은 없습니까? А что нет там моей участи, то что 내 기쁨, когда я получаю 내 радость, 기쁨, 내 моя 만족과, радость, когда я довольствуюсь 내 위로, тем, утешение получаю, что 이런 거 делал 없습니까? добро, разве не бывает так? 만약에 그런 것도 없다면 Но если даже этого есть и нет, 사람은 선행을 계속해서 하지 않을 거예요. все равно человек не будет без конца совершать добро. 자기의 기쁨이 있기 때문에 선행을 하는 거예요. У него есть своеобразная радость, когда он совершает добро, поэтому он делает это. 그 선행 자체는 좋은 것이지만 Да, конечно, благо это, добро это хорошо все. 그런데 그것은 죄인에게서 나온 거예요. Но это же все же исходит от грешного человека. 죄인에서 나왔기 때문에 자기를 위한 이기적인 부분이 있다 그 말입니다. Это исходит от грешного человека, поэтому во всяком добре есть какая-то часть 즉 эгоизма. 오염된 선이다 그 말이에요. То есть можно 오염된 сказать, что 선. это загрязненное какое-то добро. 사람은 죄인이기 때문에 Поскольку человек грешный, 순수한 선을 행할 수가 он не 없어요. может совершать вот эту чистую доброту. 그래 죄인이라는 사실을 모르기 Он 때문에 просто не осознает, что он грешник. 자기가 선을 행할 수 있다고 판단하는 거고 И 계명을 поэтому 지킬 수 있다고 рассуждает, 생각하는 что 거예요. может творить добро, может соблюдать заповеди. 이것이 자기 손으로 길을 만들어 두는 겁니다. Это, получается, своими руками он устраивает путь. 그런데 Но 살인자가 도피성으로 들어가기 위해서 그 길을 닦은 사람은 살인자가 아니에요. Но тот, кто приготавливает этот путь, чтобы вот этот убийца мог войти в этот город, это не сам же убийца устраивает путь. 그래서 Поэтому 주님께서 새롭고 산 길을 연 겁니다. и наш Господь то же самое открывает живой и новый путь для нас. 히브리서 10장 한번 К евреям 찾아보시죠. давайте откроем послание к евреям, 10 глава. 히브리서 10장 19절에서 20절입니다. С 19 по 21 стих читаем. 10 глава к евреям, страница 270, с 19 по 21 стих. Итак, братья, имея дерзновение входить во святилище посредством крови Иисуса Христа, путем новым и живым, который Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоть свою, имея великого священника над Домом Божиим. 여기 보면은 Вы здесь смотрите. 예수 그리스도께서 십자가에 피를 흘리셨거든요. Ведь Господь Иисус пролил кровь на кресте. 이것은 대속의 피입니다. Это 구속의 кровь, 피입니다. искупительная кровь, да? для 우리는 нас. 그래서 그 피를 힘입어서 성소에 들어갑니다. 하나님께 И 들어간다 그 мы 말이에요. благодаря этой крови, посредством этой крови входим во святилище, то 자, есть 그 к 길은 Богу.
우리를 위해서 휘장 가운데로 열어놓으신 새롭고 산 길이다 И 그랬거든요. этот путь новый и живой, который Он открыл нам через завесу. 성막은 성소와 지성소가 있는데 Если, допустим, в Скинии было святилище и святое из святых, 그 지성소에 하나님의 언약궤가 있고 и как в этом святое святых находился ковчег завета 그 Божьего. 언약궤의 뚜껑을 속죄소 И 은혜의 вот это- 보좌라고 И 합니다. крышка вот этого завета мы называем, что это как раз крышка благодати. 그런데 거기에 하나님의 임재가 있었거든요. И как раз там было присутствие Божие. 그래서 대제사장이 1년에 한 번씩만 들어갈 수 И 있었던 вот 거예요. первосвященник раз в год имел право входить в это святое святых. 그리고 거기 중간에 휘장이 딱 가로막혀 있는 И там 겁니다. посередине была завеса, которая, да. 그런데 была. 예수님이 십자가에서 돌아가실 때에 Но когда Иисус умер на кресте, умирал на кресте, 마태복음 27장에 보면 как написано в Матфея 27 главе, 성전의 휘장이 위에서부터 아래로까지 завеса 찢어졌다고 기록이 돼 во 있어요. святилище сверху донизу, она просто раздралась надвое. 즉 예수님의 육체가 찢어진 것, 죽으신 것을 얘기하는 То есть здесь 건데 говорится о том, что тело Иисуса было растерзано, да, Он умер на кресте в этот 자, момент. 휘장이 찢어졌으니까 이제 누구든지 그 길을 들어갈 수 있는 И 거예요. поскольку уже завеса раздралась, да, теперь любой может входить в это святое святых. 새롭고 산 길이다 Это 그랬거든요. имеется в виду, что новый и живой путь открылся. 우리는 하나님께 어떻게 나아갑니까? И вот как мы теперь ходим к Богу? 하나님이 닦아두신 새롭고 산 길을 통해서 도피성으로 들어갈 수 있는 Мы 거예요. можем теперь войти в этот город-убежище, да, который приготовил путь, этот путь новый, живой, 주님이 다 устроенный им. 이루어 놓으신 것을 받아들이는 거예요. Теперь нам нужно только принять то, что Господь Бог все это сделал 예수 сам. 그리스도의 십자가에 피 흘린 구속은 역사적 사실입니다. И вот то, что событие связано с пролитием Иисуса Христа на кресте, это было историческим фактом. 그것을 사실로 받아들이는 거예요. И нам нужно только принять этот факт. 우리는 그걸 어떻게 믿을 수 있어요? А как можем поверить мы, как мы можем в это поверить? 그 십자가의 피 흘림이 역사적인 사실이었고 Мы понимаем, что это был исторический факт, что Он пролил кровь на кресте. 그리고 성경에 기록해 두셨기 И, во-первых, 때문에 еще написано это в Библии. 이 기록된 말씀을 통해서 예수 그리스도의 구속의 공로를 받아들일 수 있게 된 И 거예요. поэтому через это написанное слово мы принимаем вот эти заслуги Иисуса Христа, когда Он пролил свою кровь на 그런데 кресте. 거기에 더해서 선행이 있어야 된다고 말을 Но 하니까 когда говорят, что к этому еще плюс должны быть добрые дела, 이것이 인간적인 생각에 불과한 거예요. и это остается, мы говорим, что это только человеческие 그 рассуждения. 길은 오직 하나님만이 닦아두실 수 있는 길이다 Потому 그 что 말입니다. этот путь мог устроить только Бог. 예수님도 그렇게 말씀하셨고 그렇게 애언돼 있어요. Иисус так говорил, и так и есть пророчество насчет- 누가복음 3장입니다. от Луки 3 глава. 누가복음 3장 5절 6절입니다. 3 глава, 5-6 стихи от Луки. 누가복음 3장 5절 6절입니다. От Луки 3 глава, 5-6 стихи, страница 65. «Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизится, кривизны выпрямится, и неровные пути сделаются гладкими, и узрит всякая плоть спасение Божие». 세례 요한이 와서 이사야 성경을 인용했습니다. Приходит Иоанн Креститель, он цитирует слова пророка Исаии, 모든 골짜기가 메워지고 что всякий дол да наполнится, 모든 산과 작은 산이 낮아지고 и всякая гора и холм да понизится. 굽은 길이 곧아지고 험한 길이 평탄해질 것이요. Кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. 하나님께서 도피성까지 가는 길을 마련하신 То 겁니다. есть, получается, Бог приготавливает, устраивает этот путь до города убежища. 그렇기 때문에 모든 육체가 하나님의 구원하심을 보리라 그런 И 거예요. узрит всякая плоть спасение Божие. 예수님 당대의 사람들은 하나님의 구원하심을 본 겁니다, 실제로. То есть люди вот во времена Иисуса Христа, они своими глазами увидели это спасение Божие. 죄인을 대속하기 위해서 십자가에서 피 흘리신 예수 그리스도를 직접 보았다 그 말입니다. Они были непосредственными очевидцами того, как Иисус пролил кровь для спасения грешников. 완전한 길이 닦였습니다. То есть это был совершенный путь был 그 길을 устроен. 달려가면 되는 거예요. 즉 нужно 믿으면 되는 거예요. 받아들이면 되는 거예요. Как вот это убийце нужно было бежать по этому пути, то же самое нужно было просто нам уверовать, принять этот факт. 도피성이 아주 가까운 곳에 있었던 것처럼 Вот так же, как город убежище находился очень близко рядом,
рядом. 예수님은 누구든지 언제나 접근할 수 있는 분이다 그 말이에요. То есть это означает, что Иисус это тот, которым может в любой момент любой человек может соприкоснуться с ним. 길을 닦아두고 도망가기 아주 쉽게 해두셨고 Был устроен путь, чтобы легко можно было убежать. 그 도피성의 문은 항상 열려 И 있었어요. вот эти ворота, вот этот город-убежище были всегда открыты. 유대인들의 기록을 보면 Если посмотреть записи иудеев, 도피성까지 가는 그 길에다가 안내 표지판이 돼 있어. оказывается, 피난처라고 что 계속 표지가 있었다 вот 그래요. по пути к этому городу-убежищу всегда находились указатели, да, что это город-убежище. 그래서 도망가는 사람이 쉽게 들어갈 수 있도록 해놓은 Это 거예요. специальные указатели были для того, чтобы человек, который убегал туда, мог легко 그러면 найти 거듭난 город. 사람은 이 시대의 도로 표지판인 거예요. Тогда получается, рожденные свыше люди в это наше время являются своеобразными указателями дорожными. 예수 그리스도를 끊임없이 가리키면서 피난처라고 말하는 거예요. То есть мы тоже должны без конца указывать, да, указывая на Иисуса Христа, говорить, вот где убежище. 살인자가 도피성으로 들어가는 것처럼 Вот так же, как убежище входил в этот убийца, 예수 그리스도의 공로를 믿음으로 말미암아서 예수 그리스도 안으로 들어가야 된다고 우리는 가리켜야 되는 и мы 겁니다. должны учить других людей и говорить, что Иисус является нашим убежищем, чтобы человек уверовал в заслуги Его. 자, 길을 닦아두었다는 말은 빨리 들어가게 했다 그 말이에요. 빨리 들어가게. Устроен путь, это означает, чтобы человек мог быстро добраться туда, 그래서 в город. 사람의 생명을 빨리 구원하기 원하시는 하나님의 마음이 이 길을 닦았다는 것에 표현이 되어 있는 거예요. То есть здесь мы должны увидеть вот это выражение сердца Божьего, да, насколько Бог хочет, чтобы люди как можно быстрее получили спасение. 그리고 그릇 살인한 사람은 미루지 말라는 겁니다. 이 문제를. И этот вопрос не должен как бы откладывать этот убийца, который убил человека по ошибке. Он не должен- 세상에 많은 일들은 조금 미루어 두면 얼마간의 손해를 볼 뿐이에요. Единственное, вот в нашей жизни, да, когда мы какие-то дела откладываем, да, мы несем какой-то небольшой урон, и все. 그런데 예수 그리스도를 믿고 구원받는 것은 결코 미루어서는 안 되는 Вот этот 겁니다. вопрос веры в Иисуса Христа и получения спасения мы ни в коем случае не должны откладывать, 그래서 성경은 отодвигать. 반복적으로 И 얘기합니다. поэтому Библия без конца говорит нам, 구원은 내일 받는 것이 아니고 ты не завтра получаешь спасение, 오늘이라고 말합니다. а сегодня, сегодня спасение. 그리고 지금이라고 말합니다. И прямо сейчас, 자, 고린도후서 6장 2 Коринфянам 6장 1, 2절입니다. 6 глава, второе послание Коринфянам, глава 6, 1-2 стихи. 6장 1절 2절입니다. 6 глава, страница 222, 2 Коринфянам, 6 глава, 1-2 стихи. «Мы же, как поспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божия нечетно была принята вами, ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения». 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라 그랬어요. Написано, чтобы нечетно была принята благодать Божия. 우리가 진리를 알고자 할 때에 구원을 받고자 할 때 하나님의 은혜가 임합니다. Когда у нас есть желание, да, познать истину, то есть получить спасение, вот тогда приходит Божья благодать. 성령을 통해서 우리를 도우시는 거예요. То есть через Духа Святого Он помогает нам. 시간을 올바로 읽어야 됩니다. И насчет времени мы должны правильно тут читать. 지금은 은혜 받을 만한 때요. Во время благоприятное. 자, 지금이라고 돼 있습니다. Написано во время, да, это сейчас время. 보라 지금은 구원의 날이로다 И 그랬거든요. написано вот сейчас день спасения. 그러니까 적어도 자기 믿음의 문제는 자기 천국의 소망에 대한 문제는 내일의 문제가 아닌 거예요. 오늘 И 지금 поэтому, 풀어야 по 되는 крайней 문제인 мере, 거예요. вот этот вопрос нашего спасения, упования на Царство Небесное, мы не должны отодвигать на завтра, сегодня должны решить. 그런데 사람들이 자기 일과 세상 일에 눈이 가리워져 가지고 이것이 얼마나 급한 것인지를 몰라요. Но просто у людей, да, закрыты глаза из-за всяких вот этих суеты мирской, там, из-за всяких дел спешных. И поэтому мы не знаем, насколько сейчас время, должны спешить. 왜 내일이 올 거라고 생각하거든요. Потому что люди думают так, что придет еще завтрашний день к нему, 어제도 오늘이 왔거든요. поскольку и вчера, и сегодня к нему пришли эти 그러니까 дни. 내일도 자연스럽게 올 И 거라고 думают, что, 생각을 하는 естественно, 거예요. и завтрашний день придет к нему. 그렇지 않습니다. Но ведь не так же. 물론 우리 모두가 이 땅에서
좋은 삶을 살아가기를 바라지요. Да, мы, конечно, желаем все, чтобы жить хорошей жизнью на этой земле, 그런데 내일 일은 자랑할 것이 но 없어요. нам нечего хвалиться завтрашним днем, да. 오늘 하루 동안에 무슨 일이 날는지 Потому 너희가 알 что 수 없음이니라. мы не знаем, что сегодня может произойти за один день с нами. 내일 내가 살아 있을 거라고 100% 확신할 수 있는 사람은 아무도 없는 거예요. Нет ни одного человека на этой земле, который на 100% может быть уверен, что завтрашний день наступит у него. 여러분, 이 세상 속에서 살아있는 것과 같은 기적이 없어요. Вы знаете, на этой земле, наверное, самое большое чудо то, что мы живы сейчас. 사람들은 표적을 구하는데요. Вот люди ищут всяких знамений. 살아있는 것이 기적이라고 생각을 해야 됩니다. Вам нужно 살아있는 думать, что 것이. знамение и чудо – это то, что ты сейчас 자, живой. 우리가 여기 앉아 있습니다. Вот смотрите, мы здесь сидим, да? 자, 위험 요소가 뭐가 있을까요? Вот какие могут быть опасные моменты сейчас? 한번 생각해 보세요. Давайте подумаем. 천장이 내려앉을 수도 Что 있겠죠. потолок может свалиться, да? 그렇죠. Бывает так. 그 밖에도 여러 가지 위험이 있어. Ну, 여러 помимо 가지 этого, 위험이. разные всякие опасные моменты могут быть. 갑자기 지진이 나서 땅이 갈라질 수도 А 있는 вдруг 거고. внезапно землетрясение случится, и земля разверзнется. 테러리스트가 와서 폭탄을 던질 수도 Либо 있는 террорист 거고. зайдет и бомбу кинет. 여러분, 사람이요, 지금 죽을 수 있는 가능성이 무궁무진하다는 거 아십니까? Знаете ли вы, что у каждого человека вот огромная вероятность того сейчас вот умереть? 생각하지 않아요, 우리가 Просто мы не 물론. задумываемся об этом, конечно. 그걸 걱정하면 살기 힘들 거예요. Будет тяжело жить, если будем все время думать об этом. 그런데 잠깐 눈 감고 생각해 보면은 우리가 если- 죽을 수 있는 가능성이 수만 가지가 되는 거예요. Если вот кратко закрыть глаза, да, и представить, что сколько таких вероятностей, возможностей, что мы можем тут же умереть. 그래서 подстерегают. 살아있는 것이 기적이고 Поэтому чудо уже то, что мы живы. 오늘 내가 존재하는 것이 기적이기 때문에 И поскольку это чудо, то, что я сегодня существую на этой земле, 내일은 내 것이 아닌 거예요. и поэтому завтрашний день не принадлежит 그래서 мне. 구원의 문제는 절대 뒤로 미루는 И 일이 поэтому ни в 아닙니다. коем случае нельзя отодвигать назад вот этот вопрос спасения. 제일 낙담하고 제일 화가 날 때가 있어요. Вот бывают такие моменты, когда больше всего разочаровываюсь и злюсь, 목사로서 будучи пастором. 언제일까요? Знаете, когда, какие моменты это? 그 많은 시간 다 보낸 다음에 После того, как много-много времени провел человек в этой жизни, 부모가 죽기 직전에 да, и когда вот родители находятся при смерти буквально, 복음 좀 전해주세요. когда обращаются с просьбой, вы не могли бы благовествовать родителям 여러분 нашим? 죽어가는 사람이 복음 믿는 거 쉬울까요? Ну, как вы 어려울까요? думаете, вот легко человеку, да, который умирает, да, уверовать в благую весть, или тяжело это? 어떻게 Как 생각하세요? вы считаете, легко или тяжело человеку уверовать в благую весть при смерти? Если он... 병원에서 죽어가는 사람에게 복음 전하는 것이 쉽겠습니까? Вы как думаете, если человек в больнице, тем более находится, легко ли ему благовествовать, когда он умирает? уже? 의식이 정상일 때도 안 받아들였는데 Если человек, когда сознание было ясно, да, не принимал Христа, 죽는 순간에 а в момент смерти, когда вот-вот уже должен умереть, 예수 그리스도를 믿는다고요? что он может уверовать в Иисуса Христа? 물론 그럴 수 있어요. Конечно, могут быть такие моменты, бывают такие 그런데 случаи. 그럴 가능성은 거의 없어요. Но 사실은. вероятность почти сводится к нулю, на самом 그리고 деле. 정말로 구원받았다는 거 확증할 길도 없어요. И, во-первых, невозможно уже удостовериться, да, проверить, что он действительно получил спасение. 살아있는 사람에게 죽기 전이라도 내가 복음을 전했다고 마음의 위로는 될 수 있을지 몰라도 Может быть, человек тем самым получает утешение, что вот буквально перед тем, как я закрыл глаза, я смог благовествовать ему, и он утешается этим. 그 시간이 오기 전까지 뭐 했냐고요, Но что же 도대체. человек чем занимался до этого момента? Чем он занимался? 죽기 전에 복음 전해달라고 하면은요, Когда вот просят, чтобы благовествовать человеку, который вот-вот умирает, 정말 낙심됩니다. вы действительно падаешь духом в этот момент. 자, 그래서 Поэтому, 시간이, 기회가 주어졌을 때, когда дается время, возможность, 그럴 때 이 모든 문제들, 중요한 문제들부터 풀어나가는 게 поэтому 맞는 прежде 겁니다. всего это будет правильно, если мы начнем с решения вот этих важнейших вопросов. 그래서 우리 중에는 사람
내 가까운 사랑하는 사람이 죽어갈 때 복음 전해주세요 이런 일 없었으면 И так 좋겠어요. бы хотелось, чтобы среди нас никто не обращался потом с просьбой, да, что вот-вот умирает кто-то из родственников, придите и благовествуйте ему. 죽어가는 사람이 예수 그리스도 믿느냐고 그러니까 믿는다고. Когда говоришь человеку, да, который вот тут умирает, ты веруешь в Иисуса Христа? Он говорит, да, верую. 말 못하면 눈이라도 깜빡해 보세요. И когда говоришь, если не можете сказать, хотя бы моргните глазом, 손이라도 이렇게 까딱해 보세요. ну, хотя бы 믿는다면 пошевелите пальцем, если вы веруете, подтвердите это. 그걸 보고 마음의 위로는 되겠죠. Когда мы смотрим это, может быть, человек утешает, мы 그런데 получим 정말로 믿는지 утешение. 어떻게 알아요? Но как мы узнаем, что он действительно уверовал? 살아서 교회 가운데 함께 했을 때 그 믿음이 검증이 되는 Ведь 건데 вера проверяется, да, тогда, когда он живой, когда он ходит в церковь. 사실 그것은 얄팍한 위로에 불과한 Но 거예요. на самом деле, это, знаете, такое слабое утешение. и 자기 всё. 마음의 위로를 받는 거예요. Это когда, 그리스도인이 будучи христианином, да, он просто для себя получает 그 какое-то 수많은 утешение. 시간을 다 흘려보내고 А когда вот потерял все это огромное время, которое можно было использовать, 마음에 얄팍한 위로 얻는 거라고요. и он 그게. просто получает просто какое-то слабенькое утешение. 정말로 부모의 영혼을 사랑했다면 Вот если действительно бы этот человек любил бы душу родителя, 그 많은 시간 동안 뭐 했는데요? тогда чем он занимался все это время? 우리 중에 그런 일 있으면 안 됩니다. Нельзя, чтобы среди нас это происходило. 자, 그리고 이 살인한 사람에게 유일한 피난처가 도피성이에요. Итак, для этого убийцы, да, был единственный путь для убежища, это был город-убежище. 하나님의 심판 아래 있는 사람이 어디로 도망갈 거예요? Если человек находится под судом Божьим, куда он должен убежать? 예수 그리스도만이 유일한 피난처입니다. Не только Иисус Христос является единственным убежищем для 내가 нас. 곧 길이요 진리요 생명이니 야, 나로 예수. 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라 그랬잖아요. Иисус же сказал, «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». 내가 길이라고 말씀하신 거예요. 내가 То есть Он 길이라고. говорит, «Я есть путь». 도피성보다 더 완전한 것이 바로 예수 Чем 그리스도거든요. город-убежище, более совершенный путь, это Иисус Христос. 도피성의 오살자는요 피했을지라도 심판을 받아야 됩니다. Вот этот убийца, умерший 재판받습니다. по ошибке, если он даже попадал в этот город-убежище, да, все равно он не мог избежать суда. 그런데 그리스도 안으로 도망가면은요 А если мы находимся под Христом, то есть убежище для нас Христос, 영원히 정죄나 심판이 없는 거예요. все, мы уже освобождаемся от этого вечного осуждения суда. 이 사람이 도피성 안에 있다가 Когда этот человек находится некоторое время в городе-убежище, 어떤 필요에 의해서 혹은 우연히 도피성 밖으로 나갔다고 и, 칩시다. может быть, была какая-то вот необходимость, да, или по какой-то причине он вне этого города 그러면 оказался. 그 생명은 보호받지 못합니다. А кто будет защищать его жизнь тогда? 성 밖으로 나갔을 때는 피해 복수자가 죽여도 죄가 안 되는 거예요. Когда он вышел, да, вне города, и когда вот этот мститель за кровь убьет его, это не вменит ему, не будет считаться убийцей он. 그런데 거듭난 사람은 Но вот рожденный свыше человек, 성경은 예수 그리스도 안에 있다고 이렇게 표현을 а 하는데 Библия говорит, что мы находимся во Христе Иисусе, 영원히 멸망하지 않는다고 돼 и не 있어요. погибнем вовек написано. 도피성은 그림자기 때문에 불완전함이 있고요. А город-убежище это просто прообраз, да, поэтому он несовершенный. 참 형상인 예수 그리스도는 완전하시기 А 때문에 вот реальный образ это Иисус Христос, да. 예수 그리스도 안으로 들어간 거듭난 사람은 영원히 멸망하지 않습니다. И поэтому кто входит в это убежище, то есть в Иисуса Христа, не погибнет вовек. 어떤 사람들이 말하는 것처럼 구원을 잃지 않는다 그 말이에요. То есть как мы говорим, что мы не можем потерять спасение. 구원을 잃는다는 것은 어리석은 생각입니다. А когда говорит, что можно потерять спасение, это глупое рассуждение. 무엇보다도 Ведь прежде всего, 주님의 구속하심을 잃어버린다면 если мы потеряем, да, вот это вот спасение Христа, 주님의 구속이 불완전하다고 말하는 거잖아요. это говорим, что тогда вот это спасение Господа, оно было несовершенным. 주님이 나를 구원하신 것은 사실인데 Это факт, что Иисус спас меня, 이 구원을 잃어버릴 수도 있어. но я могу и потерять это спасение. 그건 불완전한 거잖아요. Тогда получается несовершенное спасение. 주님은 완전하게 영원히 구속하신 А ведь 겁니다. Господь, Он в совершенстве, да, навечно искупил 그래서 нас. 영원히 안전하다고 분명하게 И 말씀하셨습니다. поэтому четко говорит, что вы находитесь теперь в вечной 영원히 безопасности. 멸망 안 한다고 성경에 기록해 В 두셨습니다. Библии написано, что не погибнем вовек. 우리는 쉽고 단순한 그 말씀을 받아들이는 Мы 겁니다. просто принимаем вот эти простые легкие слова и все.
자, 그다음에 이제 우리가 마지막으로 도피성이 6개인데 И вот смотрите, в заключение, да, 6 городов было. 이 도피성의 뜻이 무엇인가를 좀 생각해 볼 필요가 Городов 있어요. убежищ. Давайте вот посмотрим, в чем смысл этих городов. 여호수아 성경 20장입니다. Книга Иисуса Навина, 20 глава. 여호수아 성경 20장 7절부터 9절입니다. 20 глава, 7 по 9 стихи, страница 251. Глава 20, Иисус Навин, 7 по 9 стихи, 251. «И отделили Кедес Галилеи на горе Нефалимовой, Сихем на горе Ефремовой и Кириаф-Арбу, иначе Хеврон на горе Иудиной. За Иорданом против Иерихона к востоку отделили Бецер пустыни на равнине от колена Рувимова, и Рамов в Галааде от колена Гадова, и Галан в Асане от колена Манассина. Сии города назначены для всех сынов Израилевых или пришельцев, живущих в них, дабы убегал туда всякий, убивший человека по ошибке, дабы не умер он от руки мстящего за кровь, доколе не предстанет пред общество на суд». 자, 첫 번째가 도피성이 게데스입니다. 게데스. Первый город, город-убежище, это город Кедес. 이것은 거룩한 장소다 그 말이거든요. Это означает, что это священное место. 이제 거룩이라는 말은 구별이라는 말과 같아요. А святость, оно означает отделение, да? 그래서 도피성은 다른 성읍들과 구별이 된 성입니다. Поэтому город-убежище, он был отделен от других обычных городов. 이와 같이 예수 그리스도께서는 То же самое Господь Иисус, 유일하게 피난처로 구별되신 분이다 그 он 말이에요. отделенный, чтобы быть нашим единственным убежищем. 이사야 성경 8장에 보면은 Книга Исаии, пророка, 8 главе, 그가 거룩한 피할 곳이 되리라 이렇게 예언이 돼 있어요. там есть пророчество, что он станет вот этим священным убежищем. 도피성 자체가 거룩한 장소인 것처럼 Вот так же, как город-убежище был святым местом, 주님은 거룩하신 분이었습니다. и Господь был святым. 그래서 그 도피성과 접촉하는 것도 거룩한 거예요. И поэтому, кто соприкасается с этим городом, убежище, он освящается. 이와 같이 예수님을 만난 사람은 Человек, то же самое, встретившийся с 즉 Иисусом, 예수 그리스도 안에 있는 사람은 то есть, который находится во Христе Иисусе, 하나님은 거룩하게 여김을 Бог 여기십니다. воспринимает как святого, освященного. 우리가 거룩한 것이 아니고 То есть не мы сами стали святыми такими. 우리가 주님 안에 있기 때문에 거룩하다고 말씀을 То 하시는 есть Бог 거예요. говорит, что вы святые, поскольку вы находитесь во Христе Иисусе. 도피성 안에 있기 때문에 살인자 취급을 안 받는 И 거예요. когда человек находится в городе убежище, его уже не считают на тот момент убийцей. 고린도전서 1장 30절입니다. 1 Коринфянам 1:30. 고린도전서 1장 30절. Первое послание Коринфянам, 1 глава, 30 стих находим. Страница 205. Читаем 1 главу, 30 стих. «От Него и вы во Христе Иисусе, который сделался для нас премудростью от Бога, праведностью и освящением и искуплением». 자, 너희는 하나님께로부터 나서 그리스도 예수 안에 있다 그랬어요. Написано «от Него и вы во Христе Иисусе». 예수 그리스도 안에 들어가는 방법은 한 가지예요. Есть один способ войти в Иисуса Христа, 그 은혜를 믿음으로 когда 말미암아서입니다. мы уверуем в благодать Его. 믿는 순간에 십자가의 구속을 믿는 순간에 하나님의 나라로 들어가는 거거든요. Когда мы уверуем, да, вот этот крест Иисуса Христа, мы входим уже в Царство Божие. 이것을 그리스도 예수 안으로 들어가는 겁니다. Это означает, что войти в Иисуса Христа. 우리는 아담 안에서 태어난 거예요. Мы-то родились в Адаме, 그런데 그리스도 안으로 옮겨진 но 겁니다. теперь уже перенесены в Иисуса Христа, 구속을 믿음으로써 말미암아. когда мы веруем в спасение. 그래서 너희는 고린도 지역에 거듭난 사람들은 그 И 말이에요. поэтому, и вы теперь, это означает, что люди, родившиеся свыше, в 하나님께로부터 Коринфе, 나와서 그리스도 예수 안에 있다고 선언합니다. и теперь идет провозглашение, что теперь вы от Него, то есть от Бога, и теперь находитесь во Христе Иисусе. 그리고 이 예수도 하나님께로부터 나와가지고 И этот Иисус, который сделался для нас премудрости от Бога, 우리에게 지혜가 되시고 Он стал премудростью для нас. 무슨 지혜입니까? В чем мудрость?
구원에 이르는 지혜요. 하나님의 구원에 이르는 지혜. мудрость для того, чтобы получить спасение от 그 다음에 Бога. 의로움과 И затем праведностью. 하나님의 의입니다. Праведность – это Божья 그 다음에 правда. 거룩함과 И освящением, 구속함이 되셨다 и 그랬어요. искуплением стали, 우리를 сделались. 구속하심이 바로 예수 그리스도에게 있는 겁니다. Поэтому наше спасение как раз во Христе Иисусе. 히브리서 10장 10절입니다. К Евреям 10:10. Послание к Евреям, 10 глава, 10 стих. Страница 270. «По сей-то воле освящены мы единократным принесением тела Иисуса Христа». 자, 이 뜻을 좇아서 Вот по этой-то воле, по сей-то воле. 이 뜻은 뭐냐면 구절을 말하는 겁니다. По сей-то воле имеется в виду то, что написано в 9 стихе. 내가 첫 번째 것은 폐하고 둘째 것은 세운다 그랬거든요. Отменяет первое, чтобы постановить второе, написано. 구약 성경의 모형적인 것은 폐하고 То есть то, что было прообразом в Ветхом Завете, все это отменяется, упраздняется. 그러니까 구약의 짐승 제사입니다. Вот это имеется в виду жертва, когда приносили животных. 구약의 짐승의 피 흘림으로써 죄를 용서받는 법이 있었는데 Был закон, когда животное должно было пролить свою кровь, тем самым человек получал прощение грехов. 이것은 첫 번째 것이었다. Это было первым. 이건 그림자였다, 모형이었다. Это было прообразом, это было тенью. 이제는 두 번째 것을 세운다 그랬거든요. А теперь постановляет второе. 예수 그리스도의 십자가에서 피 흘리심을 말하는 겁니다. Имеется в виду пролитие Иисуса Христа уже своей крови на 이것이 кресте. 하나님의 뜻이었다는 В 거예요. этом была воля Божья. 그래서 이 뜻을 쫓아서 И поэтому- 이제는 예수 그리스도의 몸을 단번에 들여서 И поэтому по сей-то воле освящены мы единократным принесением тела 주님이 십자가에서 온전히 피를 다 흘리심으로 말미암아서 Иисуса Христа, когда Иисус пролил свою кровь 그 единократно. 피로 우리의 죄를 совершенствуя. 사하신 거거든요. И мы теперь наши грехи прощены этой кровью. 그 사실을 믿었기 때문에 우리는 거룩함을 얻었다 이렇게 돼 И 있는 имейте в 거예요. виду, что мы поверили в этот факт, и мы теперь освящены. 자, 그래서 성도라는 말은요. И поэтому святые, 누구를 말하는 거예요? имеется в виду, кто имеется в виду здесь, под святыми? 거듭난 사람들을 말하는 거예요. Здесь имеется в виду рожденные свыше люди. 성도라는 말은 거듭난 사람들에게 하는 말입니다. А святой, это относится к людям, рожденным свыше. 죽은 어떤 사람에게 대한 말이 아니에요. Святые это не те, которые уже умерли, какой-то человек там был святым. 우리는 성경에서 По Библии есть. 거룩한 자가 누구라는 것을 정확하게 알아야 되면 의미를 정확하게 Вы 알아야 должны 돼요. четко знать значение, кто такие освященные святые. 사람들이 어떻게 이해하든지 간에 Как бы люди там не понимали, 성경에서 스베또이는 누구예요? но по Библии святой это кто? 거듭난 형제. Рожденный брат. 스베따야는 누구예요? А святая кто? 거듭난 자매. Рожденная свыше от Бога сестра. 이렇게 거듭난 사람들을 스베뜨이라고 이렇게 얘기를 Вот 하는 거예요. таких рожденных свыше людей называют святыми. 즉 거룩하게 된 무리다 그 То есть 말이거든요. это народ освященный. 그래서 교회도 이 세상에서 일종의 도피성이에요. И поэтому и церковь в этом мире своеобразно как бы город-убежище. 그래서 하나님께서 이 세상에 교회를 두신 И 겁니다. поэтому Бог оставил церкви на этой земле. 자, 그래서 게데스라는 것은 거룩한 장소다 이런 의미가 있고, И значит, этот город Кедес означает, что это священное место. 자, 그다음에 두 번째로 세겜은 И затем второе это Сигем. 어깨라는 말이에요. Сихем это означает плечи. Сихем 그러니까 이 плечи. 도피성은 우리의 무거운 짐을 어깨에 짊어진 장소다 그 말이에요. Поэтому город-убежище это то место, да, где кто-то берет на себя вот этот тяжкий груз наш. 살인이라는 짐을 Вот это- 어깨에 짊어진 곳이에요. Вот это, когда бремя, вот это убийцы возлагается на плечи. 여러분, 사람이 하나님께로부터 사형 선고 받은 거 아십니까? Знаете ли вы, что человек, да, приговорен к смерти Богом? 로마서 1장 마지막 절에 보면은요. Вы знаете, в первой главе к Римлянам, по 3 стихе, 하나님이 모든 사람은 사형수라고 분명하게 선포하셨습니다. Бог там четко провозглашает, что все мы люди, да, приговорены были к смерти когда-то. 사람으로 태어난 자는 누구나 착한 자나 나쁜 자나 다 사형수예요. То есть любой рожденный человек на этой земле, там, благочестивый либо нечестивый, они все приговорены к смерти. 착하다고 말하는 것도 사람이
그렇게 판단하는 거예요. Когда мы говорим, что это человек добрый, это просто люди вот так вот судят о 하나님의 человеке. 눈에는 모두가 죄인이기 때문에 사형을 선포하셨어요, 이미. А в глазах Божьих, да, поскольку все люди грешники, поэтому Он провозгласил уже, что мы все смертники. 그래서 살인자입니다, 사실은. И на самом деле получается, что мы тоже убийцы. 그래서 그 짐을 예수 그리스도께서 어깨에 다 메신 И 거예요. вот поэтому Господь Иисус взвалил весь этот тяжкий груз греха нашего на плечи 그래서 свои. 누구든지 받아들일 준비가 돼 있다는 얘기입니다. То есть имейте в виду, что Он готов принять груз любого человека. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 Он 오라고 же 했죠. сказал, 다. труждающиеся и обремененные все придите ко 우리가 잘 мне. 아는 말씀도 있어요. И еще слова, которые мы хорошо знаем. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 А 양이로다. вот Агнец Божий, который взял на себя грех 왜 всего 세상 мира. 죄를 지셨을까요? Зачем Он взял этот грех мира? 예수님이 세겜이셨기 때문에, Потому что Иисус и был своеобразным 예수님이 짐을 Сихемом. 매는 어깨이셨기 때문에, Потому что Он представлял из себя плечи, которые 그래서 죄를 сваливают 지고 간다고 груз. 설명한 거예요. И поэтому скажет, что Он взял грех всего мира. 이사야 성경 53장에는 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 담당하셨도다. 어디에요? 어깨에 жил머졌다 그 Исайя 말이에요. 53 написано, что Иисус взял на рамены свои, то есть на плечи свои грех всего мира, всех 오해하지 людей. 마세요. 오해하지 Но давайте не 마세요. будем тут заблуждаться. 우리 죄를 가져다가 실제로 어깨에 맸다는 말이 Но 아니고요. это же не значит буквально, да, что Он взял наш грех, да, и взвалил на плечи свои. 우리 죄에 대한 형벌을 책임지셨다는 То есть имейте в 얘기예요. виду, что Он отвечает вот это за наше наказание, за наши грехи. 예수님이 우리 죄를 가져갔다라고 표현을 했을 때 Когда мы говорим, да, что Иисус взял грехи, 사람들이 잘못 설명합니다. почему-то люди неправильно поясняют. 물론 저도 그런 실수했고요. Конечно, я тоже в такую ошибку впал когда-то. 죄는 물건이 아니에요. Потому что грех – это же не товар какой-то. 물건이어가지고 어디에서 어디로 가져가는 것이 Это 아니잖아요. не такой предмет, который взяли и перенесли, да, грех. 죄를 가져갔다는 말은 Когда говорит, что Он взял грех, 죄에 대한 심판과 형벌을 예수님이 책임을 졌다는 имеется в 말이에요. виду, что теперь Иисус отвечает за наши грехи, за это наказание, за грех. 이해되셨죠? Понятно, да? 죄가 무슨 이사를 다니겠습니까? Это не значит, что грех будет куда-то переезжать без конца. 그것은 우리의 이해를 돕기 위해서 그렇게 표현한 겁니다. Это просто такое выражение нам дано, чтобы нам было легко 그래서 понять. 어떤 사람들이 말하는 것처럼 내 죄를 예수님이 가져가셨다, 나는 죄 없다, 이게 뭐 이사한 거냐고요, 죄가. И когда люди говорят, что теперь у меня нет грехов, Иисус взял на себя грехи, это что, грех переезжает куда-то без конца? 그 말이 아니잖아요. Нет, здесь не это имеется в виду. 죄에 대한 심판과 형벌을 책임지신다는 Что Он 얘기입니다. теперь отвечает, что теперь будет ответственным за наше наказание, 왜요? за грех и 왜? за суд. Почему? 도피 성인 예수님은 세겜이시기 때문에, Потому что 어깨이시기 Иисус 때문에 является гордым убежищем, Он является сихемом, то есть представляет из себя плечи. Что означает 날마다 우리 плечи? 짐을 지신다. 성경은 이렇게 표현하고 있습니다. 시편 67편에 보면은. В 67-м псалме написано, что Иисус каждый день взваливает на себя наши грехи, 자, наше 그리고 бремя. 우리도 Поэтому и мы. 우리가 그 짐을 질 수는 없어요. Мы сами не можем этот груз или это бремя взвалить на себя. 그런데 짐을 지실 수 있는 분에게 나아가라고 인도할 수는 있잖아요. Но единственное, мы можем указать, да, иди к тому, кто может взвалить на себя этот грех 이것이 наш. 거듭난 사람이 이 땅에 존재하는 이유예요. Вот для чего мы и существуем, рожденные свыше люди на этой земле? Это наша обязанность. 그 어깨에 우리의 짐을 모두 지실 수 있는 그분에게로 나아가라고 우리는 말할 수 있을 Ему 뿐입니다. нам остается только говорить, идите к тому, который может взять это бремя вашего греха на себя. 그 다음에 세 번째가 헤브론입니다. И далее 헤브론. тут говорится о городе Хевроне. 헤브론이라는 말은 연합하다, 교제하다 이런 말이에요. Хеврон это означает объединяться, общаться. 도피성에 피한 살인자는 Вот этот убийца, который убежал, этот город 그 убежища, 도피성의 대제사장하고 연합하고 교제하는 거예요. он, значит, находится в общении, соприкосновении с этим первосвященником в этом 그 городе. 대제사장과 교제 속에서 하나님의 뜻을 배우고 하나님의 선하심과 인자하심을 알게 되는 거예요. И общаясь с этим первосвященником, он узнает о воле Божией, о его милости и о сострадании. 우리는 구원받은 우리는 А вот мы, спасенные люди, 개인적으로 주 안에 있는 거예요. 주 안에. мы, каждый из нас, теперь находимся во Христе Иисусе. 그리고 함께 교회 안에 있는 거거든요. И мы 주님의 все 몸된 교회 вместе, 안에. мы находимся в церкви, являющейся телом Христовым. 교회 안에서 뭘 해요? И что мы делаем в церкви? 주님의 선하심과 인자하심을 배우는 거예요. Мы опять изучаем, что такое милость Божия, сострадание Божие. 성경을 통해서
Через Библию, 그리고 конечно. 주님과 교제하는 자가 되는 겁니다. И мы находимся в общении с Господом. 그래서 도피성 안에는 주님이 계시고 죄인과의 교제가 있다는 걸 알아야 И мы 됩니다. должны помнить о том, что в этом городоубежище есть общение с Богом, соприкосновение с 한 Ним. 죄인이 구원을 받을 때에 Вот когда один грешник получает спасение, 하나님과 화목한 관계로 변화가 у 되는데 него уже отношения мирные, да, с Богом становятся. 화목한 관계가 되었기 때문에 그 사람은 구속하신 주님과 교제하는 자가 되는 거예요. И поскольку у него теперь мирные отношения с Богом, он имеет полное право общаться с Господом, 그리고 먼저 구원받은 соприкасаться. 다른 사람들과 교제하는 자가 되는 И 겁니다. он находится в общении с теми, которые раньше него получили 우리를 спасение. 구원하신 목적은 교제하도록 하기 위해서입니다. И поэтому целью нашего спасения было, чтобы мы находились в общении. 고린도전서 1장 1 9절입니다. Коринфянам 1:9 посмотрим. Первое послание Коринфянам, 1 глава, 9 стих, страница 204. 1장 9절입니다. 1 глава, 9 стих. «Верен Бог, которым вы призваны в общении Сына Его, Иисуса Христа, Господа нашего». 너희를 불러 그의 아들 예수 그리스도 우리 주로 더불어 교제케 하시는 하나님은 미쁘시도다 그랬죠. Вы призваны в общении Сына Его, Иисуса Христа, Господа нашего, поэтому тем самым верен наш Бог. 자, 하나님이 우리를 어떻게 부르시죠? Каким образом Бог призывает нас? 여러분 하나님이 부르는 소리 들으셨습니까? Вы слышали голос, когда Бог призывал вас? Вы слышали, 알렉산드르, 블라지미르 이렇게 부르시던가요? что Бог вас призывал, называл и вас по имени Александр, Владимир? 어떤 사람은 또 그렇게 말하는 사람도 Да дело в 있더라고요. том, что есть такие люди, которые так и говорят. 뭐 기도 중에 하나님의 음성을 Что во 들었다는 время 건 молитвы услышали голос Бога там. 착각입니다. Да, 착각. это полное заблуждение. 자기 마음 속에서 나오는 거 자기 소리예요. То, что у него от сердца какой-то голос, это просто его голос. 하나님은 사람을 어떻게 부르시느냐? А как же Бог тогда призывает человека? 성경에 분명하게 기록이 돼 В 있어요. Библии же ясно и четко написано об этом. 데살로니가 전서에 Первое послание фессалоникийцам, 복음으로 우리를 부르신다고 что Он 이렇게 돼 призвал 있어요. нас благовестием. 즉 구속의 복음을 들을 기회를 주시는 То 거예요. есть дается шанс услышать вот это вот слово для спасения. 누군가 말씀을 들어보자고 했을 때에 Вот когда кто-то приглашает пойти послушать слово, 가서 듣게 되는 게 뭐예요? и когда мы приходим и слушаем слово, что это значит? 예수 그리스도의 은혜의 복음을 듣게 되는 Что 거예요. я услышу слово, благое вести, да, об Иисусе Христе. 이게 하나님이 부르시는 거예요. Вот что такое быть призванным 내 Богом. 이름을 부르는 것이 아니고 Не по имени нас призывает. 복음을 들을 기회를 주시는 겁니다. Он дает нам шанс услышать благую 자, весть. 그리고 이 복음을 받아들였을 И 때에 вот когда человек принимает эту 예수 благую весть, 그리스도의 피 흘린 그 구속을 받아들였을 때에 когда он принимает это пролитие, это искупление Иисуса Христа, крови Его, 그때 우리 искупление, 주로 더불어서 교제하게 된다 그 말이에요. вот тогда теперь мы находимся в общении с нашим Господом. 자, 교제 없는 구원 없습니다, 여러분. Вы знаете, нет спасения без общения. 교회 없는 구원도 없지만 И также нет и спасения без церкви. 교제 없는 구원도 존재하지 않아요. И также не существует спасения без 한 общения. 사람이 구원을 받았는데 Когда один человек получает спасение, 주님을 더 알고 싶지 않을까요? разве не хочется ему еще больше познать о 주님과 Господе? 교제하고 싶지 않을까요? Разве не хочется ему общаться с Господом? 그러니까 성경을 열게 되고요. И поэтому он будет открывать Библию, 하나님을 불러서 기도하게 되고요. он будет звать Господа 그리고 молиться. 다른 형제 자매들과 복음의 기초 위에서 교제하기를 원하는 마음이 И 있는 у него 거예요. есть желание находиться с братьями и сестрами в общении на основе благой вести, Слова Божьего. 그것이 무엇인지 모르겠다면 И когда человек не понимает, что все это значит, 그리고 그럴 마음조차 и 없다면 нет абсолютно желания все это делать, 그 교제가 이루어지지 않는 тогда 구원이잖아요. получается это спасение без общения, где нет 그게 뭘까요? общения. И что, о чем это говорит? 구원이 아니다 그 То, 말이에요. что на самом деле не было спасения. 예수 그리스도에 대해서 알지만 Он будет знать об Иисусе Христе, 예수 그리스도를 몰라요. но не знает самого Иисуса Христа. 마치 제가 푸틴 대통령에 대해서 알지만 То же самое, как я знаю о Путине, президенте, 제가 푸틴을 몰라요 개인적으로. но я лично-то не знаю его, мы не знакомы 전화한 с 적도 ним. 없고 대화한 적도 없고 본 적도 Мы 없어요. никогда не звонили друг другу, не общались и не видели. 내가 TV 뉴스에서 날마다 푸틴 대통령 얼굴을 본다고 칩시다. Ну, надо представить, что я по первой программе всегда вижу Путина. 아는 게 뭐예요? А что я знаю? 푸틴 대통령에 대해서만 알고 있지요. Я буду знать только о президенте 개인적인 Путине. 교제 자체가 없는 А 거잖아요. личного общения-то нет у меня.
성경을 통해서 우리에게 주신 믿음은 관계의 변화입니다. Вы 관계의 знаете, вот 변화. та вера, которую дает нам Библия, да, она означает изменение отношений, 그래서 거듭난 взаимоотношений. 사람은 Поэтому рожденный свыше человек, 눈에 보이게 사람들과의 관계의 변화가 생기는 거예요. он должен иметь вот эти изменения взаимоотношений между людьми, и все это видимо. 누구와 가까이 하고 누구와 말하고 싶을까요? Вот с кем ему хочется сблизиться, с кем общаться, говорить. 나처럼 구속받은 사람과 교제, 대화하고 싶어요. Но ему 가까이 하고 хочется, конечно, 싶어요. 알고 сблизиться 싶어요. и общаться, и знать больше о человеке, который также получил спасение, как я. 그러니까 뭐라 그래요? Поэтому что мы говорим? 교회 안에서 사람 만나면 뭐라고 물어요? Когда мы в церкви спрашиваем человека, встречаемся в церкви, что мы говорим? 언제 구원 받으셨어요? Когда вы получили спасение? 어떻게 구원 받으셨어요? Каким образом вы получили 그 질문 왜 하는 спасение? 거예요? Для чего мы задаем такой вопрос? 사실 그런 질문 받는다고 해서 마음 상할 거 하나도 없어요. Хотя на самом деле мы не должны обижаться, когда задают нам такие вопросы, да? 사실은 하나도 이상한 게 Ведь нет 아닌데 ничего тут необычного, странного от того, что нам задали такой вопрос. 교제하고 싶은 마음이 있기 때문에 그런 Просто у 거예요. человека 알고 싶기 때문에. есть желание общаться, он хочет узнать. 자, 그래서 요한일서 1장 3절입니다. Поэтому 찾아보겠습니다. давайте откроем первое послание Иоанна, 1 глава, 3 стих. 1 Иоанна, 3 глава, 1장 3절입니다. ой, извините, 1 глава, 3 стих, страница 180. О том, что мы видели и слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами, а наше общение с Отцом и Сыном Его, Иисусом Христом. 자, 복음을 전한 것은 То, что мы вам возвещаем, 너희로 우리와 사귐이 있게 하기 위해서다. чтобы и вы имели общение с нами. 그러니까 복음을 믿었는데 Когда человек уверовал в благую весть, 마음에서 사귀고 싶은 마음이 안 생겨요. но когда у него не возникает желание общаться, 그럼 뭐겠습니까? тогда что это значит? 그가 아는 복음은 지식인 거예요. 지식. Вот эта благая весть у него только в виде знания осталась. 성령으로 말미암아서 마음속에 심겨진 게 아니다 그 То есть 말이에요. получается, что благодаря Духу Святому вот эта благая весть не отложилась в сердце 그는 его. 복음에 대해서 알고 있는 것이지 Ну, значит, он просто знает о благой вести, 복음을 믿는 게 아닌 а 거예요. не 그게. верует в благую весть. 착각하지 마시라고 Поэтому 말이에요. давайте не будем питать 내가 иллюзий. 복음을 믿는지 복음에 대해서 아는지 어떻게 하냐고요. Как я могу узнать, что я знаю просто о благой вести, либо я верую в благую весть? 바로 이 말씀이에요. Вот как раз на основе этого. 사귀고 싶은 마음이 있느냐 그 말이에요. Есть ли 교제하고 싶은 마음이 желание 있느냐. находиться в общении, иметь общение? Вот, поэтому можем узнать. 그리스도인들이 모인다 그럴 때요. Когда мы говорим, что христиане собираются, 진짜 자원하는 마음으로 모이고 싶은 마음이 없어요. а когда нет истинного желания, вот добровольно прийти и собираться, 그러니까 목사님하고 다른 형제자매들 눈치 때문에 할 수 없이 내가 가서 가끔 앉아 있기는 해도 да, я иногда прихожу, насильно заставляю, чтобы угодить, вот, чтобы пастору, там, братьям, сестрам. 할 수만 있다면 빨리 가고 싶어요. Но по возможности хочется быстрее убежать отсюда. 항상 마음이 이래요. То есть всегда у меня вот такой настрой. 왜 그럴까요? Почему это происходит? 왜 그러겠습니까? Почему это происходит? 사귐이 안 생긴 거잖아. 안 Потому что 생긴 вот таки 거잖아요. он не имеет это общение, не 사귀고 싶은 возникло. 마음이 없다. 무슨 말이에요, 이게? Вот что означает нет желания общаться? 복음이 마음에 새겨지지 않았다는 Это говорит о том, что 얘기거든요. благая весть не отложилась в сердце его. 복음이 내 안으로 들어온 게 아니라요. 내 옆에가 있는 거예요. 내 옆에가. Получается, благая весть не вошла в меня, да, она где-то сбоку находится. 이해되셨죠? Это понятно, да? 그래서 Поэтому, 도피성이신 주님은요. 교제입니다. 헤브론이다고요. и поэтому Господь Иисус, являющийся городом убежища, это Хеврон, это 그래서 우리가 형제 자매들과 общение. 교제하는 그곳에 하나님이 함께 계시고 예수님이 함께 교제하는 И 거예요. там, где есть общение между братьями и сестрами, находится Господь Бог, и есть общение с Христом. 그래서 나는 형제 자매들과 교제했는데 И вот идет имеем общение со множеством братьев и сестер. 그때 하나님의 임재가 있는 거예요. Вот 하나님의 тогда как 임재가. раз бывает присутствие 주님이 Божие. 함께 하시기 때문에 Господь с нами, поэтому 내게 필요한 지혜를 주시고 Он дает мне нужную для меня мудрость 내게 필요한 힘을 공급해 주시는 거예요. и дает мне необходимые для меня силы. 그래서 교회의 핵심은 뭐냐? Поэтому сутью церкви что является? 복음을 전하는 것이고 밖으로 Да, это верно, что мы даже благовествовать вне церкви 안으로는 где-то, 교제하는 거예요. а внутри церкви имеем 왜? общение. 교제를 통해서 우리에게 능력이
공급이 Почему? 되기 때문에 Потому что мы подкрепляемся силой через 필요한 지혜가 общение. 공급이 되기 때문에 Потому что нужна мудрость дается через 그래서 общение. 이 교제의 맛을 모르는 사람은 И кто не знает вот это вкуса общения, 이제 갓 구원받은 사람에 불과해요. он единственно тот, который вот, наверное, только буквально недавно получил спасение. 신앙생활, 신앙의 진보를 위해서 한 걸음도 Ни 내딛지 아직 않은 상태다 그 это 말이에요. человек, который еще ни одного шага не сделал вперед для прогресса его веры. 교제의 기쁨을 모르면은요, Когда человек не знает, что такое радость общения, 아직 신앙생활 시작 안 한 겁니다, 여러분. значит, он еще не начал даже духовную жизнь. 성경을 знаете. 이렇게 저렇게 아무리 얘기해봤자 소용없어요. И толку нет, как бы он не объяснял это Писание, что оно такое. 이것은 세상 사람들이 알지 못하는 기쁨이거든요. Вы знаете, эта радость, она неведома мирским людям. 예를 들어서 내가 성경을 읽으면서 구원받은 다음에 성경을 읽으면서 Например, после спасения я буду читать Библию, 하나님의 뜻을 하나씩 둘씩 알게 될 и вот 때에 постепенно я буду узнавать о воле Божией, да? 내가 표현할 수 없지만 마음에 기쁨이 올라오지 않던가요? Я не могу выразить это словами, но все равно ведь радость в душе же есть так же. 그 경험하시잖아요. Вы же испытали это, испытываете. 옛날에는요 덮인 책이요 읽어도 Если 어렵기만 раньше 해요. для меня это была 어렵기만. закрытая книга, как бы ни читал, для меня все сложно, непонятно. 물론 구원받았다고 성경을 다 아는 것은 Ну, 아니지요. конечно, то, что мы получили спасение, не значит, что мы в 그런데 совершенстве знаем 성경을 Библию. 읽거나 혹은 설교를 듣거나 하면서 성경을 하나씩 둘씩 알아갈 때에 내 마음에서 기쁨이 일어나지 않는다면 Но если когда мы читаем Слово Божие, слушаем проповедь, да, когда что-то постепенно узнаем волю Божию, и при этом нет никакой радости в сердце, 그러면은 구원받지 않았거나 тогда либо человек не получил спасение, 병들었거나 둘 중에 либо он 하나예요. болен, то есть одно из двух. 병든 사람은 제일 먼저 입맛을 잃거든요. Больные люди прежде всего теряют аппетит, да? 그리스도인이 병들면은요 И когда христиане заболевают, 성경의 맛이 달라져요. вы знаете, у них вкус Библии совершенно 이제 меняется. 아무런 맛이 없어요. 아무런 맛이. Никакого вкуса нет к Слову Божьему. 마음의 평안함도 기쁨도 위로도 안 돼요. Нет 하나도. ни покоя, ни радости, ни 이게- утешения в сердце. 이게 병든 그리스도인의 Это 모습이거든요. получается, это как раз облик заболевшего христианина. 그리고 병들면 나타나는 특징이 또 하나가 있어요. А еще есть одна особенность, симптом больного 병든 человека. 그리스도인들은 무릎을 꿇지 않습니다. Когда больной христианин, он не будет преклонять колени. 주님과 교제하는 그 기도의 횟수가 줄어들어요. Вот эта частота молитвы перед Богом, да, общение с Ним все время сокращается теперь. 그리고 마침내 기도를 안 해도 아무 문제가 안 되는 상황까지 나가버리는 И 거예요. доходит до того, что никакой проблемы нет, что я не помолился, я не 무릎을 молился. 꿇지 않고 입맛을 잃어버렸다면 Если он не преклоняет колено, он потерял аппетит. 그 사람은 잠자고 있는 겁니다. Получается, 구원받았다면. этот человек после спасения дремлет. 그 감각 없는 자예요. То есть это 감각 какой-то 없는 자. бесчувственный 그건 уже. 심각한 병입니다. Это очень серьезное заболевание. 그래서 주님은 헤브론입니다. Поэтому Господь наш – это Хеврон. 그래서 교제합니다. 교제. Идет общение с 그 Ним. 다음에 베셀입니다. 네 번째로. И затем четвертый город – это Бетсель. 베셀이라는 말은요. 요새라는 말이 아주 든든한 성이라는 А 말이에요. Бетсель – это означает крепость такая. 아무도 부서뜨릴 수 없는 성인 거예요. Это такое укрепление, да, которое никто не может разрушить. 예수님도 완전한 도피성이거든요. Ведь Иисус также является совершенным убежищем для 그에게 нас. 피하는 사람은 영원한 멸망이 없는 거예요. И кто окажется в этом убежище, не будет никогда иметь вот это вечно погибели. 시편 90편 2절 보시면 Давайте откроем Псалом 90편 2절입니다. 92 стих. 90-й Псалом, 2 стих, страница 612. Говорит Господу: «Прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю». 하나님이 나의 피난처이시고 나의 요새다 그랬습니다. Написано, что прибежище мое и защита моя, то есть крепость моя, укрепление мое. 아무도 넘어뜨릴 수 없어 무너뜨릴 수 없는 성이다 그 И 말입니다. никто не может разрушить вот эту крепость. 그래서 주님께 피하는 자는 영원히 안전하다고 성경은 얘기하고 И 있는 Библия говорит, 겁니다. что кто находит прибежище к Господу, да, он будет находиться в вечной безопасности. 예수 그리스도의 구속이 완전하고 영원하지 않다면 А если, допустим, вот это спасение Иисусом Христом не является совершенным и вечным, 우리는 예수 그리스도 이외에 무언가를 또 붙잡아야 될 거예요. тогда нам придется еще за что-то держаться, кроме Иисуса Христа. 그렇지만은 예수님은 베셀이시기 때문에 Но Иисус является для нас Безелем. 예수 그리스도로 충분한 겁니다. И поэтому достаточно нам одного Иисуса. Где ты потеряла?
예수 그리스도로 충분하다 그 말이에요. То есть нам достаточно Иисуса Христа. 요한복음 17장 12절입니다. Иоанна 17:12 давайте найдем. 17장 12절입니다. 17:12. Страница 123. 123 страница, 12 стих. «Когда я был с ними в мире, я соблюдал их во имя Твое, тех, которых Ты дал мне. Я сохранил, и никто из них не погиб, кроме сына погибели, да сбудется Писание». 하나님께서 예수님에게 주신 사람들 중에서 하나도 멸망치 않았다 그랬죠. То есть тут сказано, что если Бог дал Иисусу Христу, людей вручил, да, что ни один не погиб, 그들을 다 보존하셨다는 что Он 겁니다. все соблюдал их, сохранил их всех. 여기 오직 멸망의 자식은 내어줬다는 얘기죠. И никто из них не погиб, кроме сына погибели. 멸망의 자식이 А 누구예요? кто такой сын 유다 погибели? 얘기입니다. 유다. Здесь речь идет об Иуде 12 제자 Искариоте. 중에서 유다를 제외하고는 하나도 잃지 않았다는 То 거예요. есть получается, что из 12 учеников, кроме Иуды Искариота, никто не был утерян. 예수님이 유다도 보존하려고 했지만 유다가 스스로 Иисус 예수를 хотел 판 거예요. 스스로. сохранить также Иуду Искариота, но ведь сам он предал Господа. 스스로 예수 그리스도를 따르는 길을 선택하지 않은 겁니다. Он сам выбрал вот тот путь, чтобы не следовать за Христом. 그래서 보호를 받지 못한 И 거예요. поэтому он не был под защитой. 자, 그다음에 이제 Затем, 다섯 번째가 길르앗 라못이라 그래요. пятый город Кириаф Рамот. 이건 아주 높은 곳이다 그 말이거든요. Это имеется в 높은 виду, что 곳이다. Кириаф означает, что это возвышенность, 그래서 высокое 실제로 место. 도피성은 이스라엘 땅에서 높은 땅에 있었어요. 높은 И 땅. действительно, на израильской земле вот эти города-убежищ находились на возвышенности. 높은 곳에 있으니까 누구나 볼 수 있어요. Это означает, что поскольку на возвышенности, любой мог этот город увидеть. 멀리서도 볼 수가 있는 겁니다. Издалека можно было заметить этот город. 주님께서 모든 사람이 멀리서도 볼 수 있도록 십자가에 높이 달리셨다고 성경 이렇게 돼 И Библия 있습니다. говорит, чтобы все могли увидеть Иисуса Христа, Он был высоко вознесен на кресте. 이렇게 높이 들렸다 그 말은 아주 고귀한 죽음이다. 귀한 죽음이다 그 Высоко 말이거든요. вознесен, это означает, что у Него была, вы знаете, вот эта благородная смерть была очень ценная. 예수님은 하늘에 속했지만 Иисус принадлежал небесам. 낮고 천한 인간의 몸을 입고 이 땅에 Но 오셨어요. Он пришел в это смиренном, это уничиженном теле на этой земле. 하나님이 가장 낮아지셨는데 Вот сам Бог, да, так себя смирил. 이제 우리의 도피성이 되셨기 때문에 가장 높임을 받는 자가 된 И 겁니다. поскольку стал нашим городом убежищем, теперь Он самый больше всего возвышен. 그래서 예수님은 길르앗 라못입니다. И поэтому Иисус является Кириафом Рамотцем. 그러면 예수 그리스도 안에 있는 우리는요. Хорошо, тогда мы, находящиеся во Христе Иисусе, кто мы? 우리에게 하나님이 뭐라고 얘기하실까요? Что теперь Бог скажет насчет нас? 너는 길르앗 라못이다 이렇게 말할 Он 거예요. скажет, вот ты тоже являешься Кириафом Рамот. 사람들은 우리를 어떻게 평가할지 몰라도 Мы не знаем, как другие люди будут нас оценивать. 비천하게 여길지 모르죠. Может быть, мы какие-то несчастные для них 세상의 люди. 구경거리일지도 모르죠. Да? 우리는. Может быть, какое-то посмешище или как бы для зрелища мы 자, 그런데 являемся 우리 этого 하나님은, мира. 우리 Но 하나님은 наш Бог как 우리에게 뭐라고 относится? 얘기하셔요? Что Он скажет насчет нас? 너는 그리스도 예수 안에 있기 때문에 너도 길르앗 라못이라고 얘기하는 Он 거예요. скажет, ты во Христе Иисусе, ты тоже являешься Кириафом. 우리는 지극히 높은 곳에 앉아 있는 것과 То есть 같습니다. получается, что мы тоже сидим на самом высоком возвышенном 세상이 месте. 알지 못하는 거예요. То, что неведомо этому миру. 사람이 도피성에 들어가서 그 죽음에서 벗어난 것 정도가 아니에요. Вы знаете, человек, когда входит в этот город убежища, он не только избегает вот этой смерти, 죽음에서 벗어나서 하나님과 같은 영광의 자리에 앉았다는 он 얘기잖아요. избегает этой смерти и находится теперь в таком месте, как где Господь находится. 에베소서 2장 Это 6절입니다. к Ефесянам 2:6. 2 глава к Ефесянам, 6 стих, страница 235. «И воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе». 예수님과 함께 일으키셔서 Он воскресил с Иисусом 그리스도 예수 안에서 함께 하늘에 и 앉히시니 посадил на небесах во Христе Иисусе. 여러분 어디 앉아 계세요? И теперь, а вы где сидите? 의자 위에 앉아 Вы скажете, на 계시죠. скамьях сидим. 근데 성경은 А Библия говорит, 하늘에 앉아 있다 그랬네요. что посадил вас на небесах. 무슨 말이에요? Что это означает?
구별하셔야 됩니다. Мы должны все же отделять. 성경의 이 표현이 Вот это выражение библейское, 나의 하나님 앞에서 나의 신분을 말하고 있는 것인지 либо это говорит о моем статусе, положении перед Богом, 아니면은 현재의 상태를 말하고 либо 있는지 имеется в виду это нынешнее мое состояние. 현재 나는 어디가 있어요? Вот сейчас где я нахожусь? 나는 의자 위에 앉아 있어요. 지금 여기에. Я сейчас нахожусь, сижу на скамье. 요건 내 신분, 내 상태예요. 현재. Это мое нынешнее состояние. 그런데 하나님이 보실 때는 Но когда Бог смотрит на 나는 нас, 길르앗 라못이에요. я являюсь Кириафом Рамот. 어디 앉아 있어요? И где я теперь сижу? 하늘에 높이 앉아 있는 것으로 인정해 주신다 그 Бог 말이에요. признает, что вы теперь тоже посажены высоко на небесах. 요게 우리의 신분입니다. Вот это наше положение, наш 그래서 статус. 우리도 존귀한 자예요. И поэтому мы тоже благородны перед 내가 Богом. 세상에서 어떤 사람일지라도 Каким бы я ни был человеком в этом мире, 내가 거듭난 것이 но 사실이라면 это правда, что я рожден свыше. 나는 뭐라고 말할 수 있어요? Теперь что я могу сказать? 나는 여호와 보시기에 존귀한 자라. Что я теперь в чести в глазах Господа Иисуса. Я 하나님 보실 때 почетный. 나는 존귀한 자입니다. Я почетный, я знатный в глазах Бога. 그리스도인들이 어깨 좀 펴고 И 다 поэтому все же 당당하게 христиане, 사시라고요. давайте будем жить, расправив плечи, да, уверенно жить в этом 세상 мире. 사람들이 나에게 뭐라고 하든지 그게 뭐가 Ну 중요합니까? неужели так важно, какую оценку нам дают люди, дадут люди в этом мире? 내 하나님이 나에게 너는 길르앗 라본이라고 얘기를 Если 하는데 мой Бог говорит, что ты теперь Кириаф Рамот, 그것만으로 충분히 우리는 만족할 수 있고 힘낼 수 있는 мы должны 거예요. полностью вот этим только, да, довольствоваться, да, и иметь силу. 그래서 6번째 도시가 골란입니다. И 골란. поэтому 6-й город – это Голан. 뭐예요? 즐거움, Это 기쁨이라는 означает 말이에요. радость, ликование. 자, 이제 도피성 안에 들어간 사람은 Вот человек, который уже вошел в этот город, да, 이제 죽을 위험이 убежище, 없죠. все, теперь у него нет опасности смерти. 마음이 이제 안식, 참된 안식, Он 평안함이 찾아왔어요. успокоился, пришел истинный мир к нему, 그리고 기쁨이 올라오는 거예요. и теперь уже радость исходит, да? 살인자가 무죄 선고를 받았습니다. Представляете, если он убийца, ему сказали, что нет, ты не виновен, приговор такой, 그럼 그 기쁨이 말로 표현이 да? Как он 되겠습니까? может выразить эту радость словами? 이렇게 그리스도 예수 안에 있는 사람에게는 이와 같은 기쁨이 생기는 거예요. Вот так же, кто находится во Христе Иисусе, имеет вот такую радость, ликование. 이제는 죽음에 대한 두려움이 사라지는 겁니다. Потому что вот это страх смерти исчез теперь. 심판에 대한 두려움이 사라지는 У него 거예요. нет теперь страха суда 이제 Божьего. 죽는 거 생각해도 기뻐요. И тогда когда думает о смерти, он радуется. 진짜 그리스도인은요. Потому что настоящий христианин, 죽는 거 생각해도 기쁨이 올라옵니다. он когда даже думает о смерти, все равно радость у 자, него 내가 이 появляется. 죽음의 문을 통과하면은 Потому что когда я пройду через эту дверь смерти, 내가 영광스럽게 높이 들릴 것이다. я буду высоко вознесен во славе. 왜? 나는 거듭났기 때문에 예수 그리스도 안에 있기 때문에. Почему? Я же родился свыше, я во Христе Иисусе. 그래서 죽음을 생각해도 두려움이 없는 게 맞아요. Поэтому правильно, если я думаю о смерти, но страха смерти нет. 오해하지 마세요. Но давайте опять не 죽는 것 заблуждаться. 자체는 내가 처음 겪는 것이기 때문에 두려울 수 있어요. Вот сам 죽는 процесс 것 смерти, 자체는. да, я же впервые столкнусь с этим в этой жизни, поэтому страх, боязнь-то будет. 죽는다는 물리적인 이 현상 자체에는 두려움이 있을 수도 Вот это 있지만 перед материальной смертью, да, будет страх, конечно. 그런데 내 죽음 이후를 생각을 할 Но 때는 когда подумает, да, что будет после смерти, 장차 저 죽음이라는 저 문을 и 통과하면 когда в будущем, когда я пройду через эту смерть, 영원한 смерти. 즐거움이 있을 것이라는 생각을 하니까 когда подумаю, что будет вечная радость, 기뻐할 수 있어요. мне остается только 여러분 죽음 радоваться. 생각해 보세요. Подумайте о смерти. 내가 죽는다면 하고 생각해 Вот 보세요. подумайте, вот если когда я умру, буду умирать, 내가 거듭나지 않았다면 вот если бы я бы не родился свыше, 아무런 소망도 없어요. никакой надежды бы не было. 아무런 소망도 없습니다. Никакой надежды не было бы. 그런데 내가 거듭났다는 사실을 생각하고 Но когда подумаю о том, что я ведь рожден свыше от Бога, 주님의 은혜를 생각하면 когда подумаю о Божьей благодати, 죽음도 선물이 되는 거예요. 죽음도 получается, 선물. тогда и смерть – это теперь подарок для меня. 그리스도인은요 가끔 빨리 죽고 싶을 때도 있어요. Бывает так, что христианам тоже, да, иногда хочется быстро умереть. 안 그러신가요? Не бывает у вас такого? 오래 살고 싶으신가요? 이 Хочется еще 땅에서? долго жить на этой земле, да? 저는 구원받은 다음에 Но что касается меня, после спасения, 이 죽음이
내가 이 땅에서 하나님께 받을 수 있는 마지막 선물이라고 저는 생각을 하게 됐어요. Я 마지막 уже стал 선물. думать о том, что последний подарок от Бога на этой земле будет для меня это смерть. 죽음에 대한 생각이 바뀌어 То есть у 버렸어요. меня поменялось мышление насчет смерти. 내게 마지막으로 줄 수 있는 선물은 죽음입니다. То есть последний подарок, который может быть мне дан, это смерть. 그리고 이 선물을 받았을 때에 И когда я получаю этот подарок, 나는 기뻐할 거다 그 말이에요. я буду радоваться. Вот о чем речь. 그래서 저는요 농담으로 그런 얘기예요. И я иногда шутку говорю так. 내가 죽었다는 소식을 들으면 Когда вы слышите весть о том, что я умер, 눈물 한 방울도 흘리지 말라고 чтобы 얘기하고 ни 싶어요. 눈물 одной 한 방울도 흘리지 말라고. слезинки у вас не было, 한 방울도. ни одной 제가 그렇게 말한 적이 있어요. слезинки. Я помню, как ты говорил об этом. 여러분은 어떠신지 Я не 모르겠어요. знаю, как насчет вас. 이 세상에 미련 하나도 없으니까요. Бога-то. А, 미련이 하나도 없으니까. в этом мире нет ни одного вот это мирен, 미련이니까 아무런 아쉬움도 없으니까. А, нет в этом мире никакого как бы то, что жалко было бы на этой земле оставить. 혹시 나에게 속한 무언가가 있다면 Вот если вот то, что мне принадлежит, что-то есть, 하나도 남기지 말고 다 да, 태워버려. я говорю, что ничего не оставляйте, все сожгите, чтобы не было жалко. Мне ничего не жалко. 제가 저희 딸한테요. То есть своей дочери я, 내가 한 설교 다 태워버려라. все мои проповеди, 내 все 메모 다 рукописи, да, 치워버려라. 그거 다 все мои 소용없는 거다. записи, все это убери, сожги, мне 내가 они не 죽음을 нужны. 건너가서 주님 앞에 섰을 때 그 Когда я уже перейду через смерть и предстану 주님 한 перед 분으로 나는 충분한 거예요. Господом, мне будет довольно только одного Господа. 뭘 남겨요 이 땅에 Чего мне тут 남기긴 뭘 оставлять еще на 남기겠어요. этой земле? 남길 게 뭐가 있다고. Что я могу 이 оставить на этой 세상에 земле? 무슨 미련이 그렇게 많아서 Чего так жалко мне будет на этой земле? 정말로 흔적도 없이 사라지고 싶습니다. Хочется вообще никакого следа оставить на этой земле и просто хочется исчезнуть, 왠지 испариться. 아세요? Знаете почему? 도피성이신 주님이 나의 곤란이시기 때문에 Потому что 그렇습니다. Господь Иисус является галаном моим, да, который является убежищем моим. 저는 그분이 길르한 나무시고 그분이 Он для 곤란이라는 것이 меня, 너무 좋습니다. Кириаф Рамоц, да, он для меня галан. Я так радуюсь этому. 그것은 그분의 이름일 뿐만 아니라 내가 주님 앞에서 받을 것들이기 때문에 그렇거든요. Потому что я знаю, что я получу перед Господом. 자, 그래서 죽음에 대한 두려움 없습니다. Итак, нет у меня страха смерти. 구원의 기쁨과 즐거움 가운데 사는 거예요. Я живу просто в радости от спасения. 물론 이 세상에서 사는 것이 여러 가지 힘들고 어려운 일이 있어요. Ну да, конечно, в этой жизни есть разные трудности, всякие 근데 испытания. 그럴 때마다 생각해야 돼요. Но каждый раз мы должны думать тогда, 고개를 들고요. 하늘을 поднять 딱 얼굴을 голову, 하늘을 보라고요. взирать на небеса, 내가 어떻게 높은 자리에 앉고 어떤 기쁨 가운데 있게 на 될 것을 каком 생각하는 거죠. возвышенном месте буду, радостном месте находиться, нужно об этом думать. 그것 때문에 이 세상의 어려움들이 작은 것이 되는 И 거거든요. поэтому из-за этого все сравнивают, в этом мире трудности это ничто. 그리스도인이라고 해서 이 세상의 어려움과 고난들 중에 면제된 거 아무것도 없어요. Конечно, то, что Иисус, никто, ни один христианин не избежит в этом мире трудностей, испытаний каких-то. 사람들이 겪는 어려움 다 동일하게 겪습니다. Мы также проходим через все трудности, через которые проходит любой человек на этой земле. 그런데 다른 게 뭐예요? Но в чем же различие тогда? 소망이 있다는 것이 다른 거예요. Различие в том, что у нас есть упование и надежда. 그 소망 때문에 모든 것을 이긴다고 성경은 돼 И в 있습니다. Библии написано, что благодаря этому упованию мы все преодолеваем. 자, 그래서 Поэтому 그 오살자가 할 일은 딱 한 가지밖에 없어요. Поэтому убийцу, убившему умышленно, остается только одно. 살기 위해서 도피성으로 들어가야 되는 거, 달려가야 되는 Чтобы 거예요. выжить, он должен просто бежать в этот город-убежище. 죄인이 할 일이 뭐겠습니까? А теперь что грешник может сделать? 구원의 은혜를 갖지 못한 사람이 할 일이 뭐겠어요? Вот кто не может получить вот эту благодать спасения, что ему остается делать? 빨리 달려서 예수 그리스도의 십자가 아래에 무릎을 꿇는 거잖아요. Это быстро бежать и преклонить колено перед крестом Иисуса Христа. 십자가 아래에서 무릎 꿇기까지 달려가는 것은 내 책임입니다. 각자의 И теперь 책임이에요. на мне лежит эта ответственность бежать до этого креста, чтобы преклонить колено. Ответственность на каждом из нас. людей. 사람이 지옥에 가는 것은요. И когда то, что человек может попасть в ад, 사람이 피해 복수자에게 이 살인자가 죽는 이유가 뭐겠어요? вот почему человек, да, вот этот убийца, мог быть умершлен этим мстителем за кровь? 도피성이 없어서 죽는 게 아니고요. Он же погибает не от того, что у него не было этого города-убежища, 도피성을 사용하지 않았기 때문에 а 죽는 потому 거예요. что он не использовал по назначению этот 사람이 город. 지옥에 가는 것도 똑같은 이치입니다. Тот же самый принцип срабатывает на человека, почему он идет в ад. 천국이 없어서 지옥을 가는 게 아니에요. Он идет в ад не от того, что для него нет Царства Божия, 하나님의 말씀을
받아들이려고 하지 않았기 때문에 그런 거예요. А причина в том, что он не хотел принимать Слово Божие. 그래서 이 도피성은 Поэтому этот город 우리의 убежище 참된 피난처가 되신 예수 그리스도를 말하는 겁니다. говорит на самом деле об Иисусе Христе, который является для нас истинным городом 이 убежища. 세상에 태어난 모든 사람은 이 도피성이신 피난처이신 예수 그리스도에게로 나아가야 될 의무가 있는 И 거예요. поэтому у каждого человека, рожденного на этой земле, есть обязанность идти, бежать к Иисусу, к городу убежища. 도피성이신 예수 그리스도 안에 들어가 있는 사람은 Человек, который вошел в Иисуса Христа, в этот город убежища, 예수 그리스도를 가리키면서 그가 우리의 도피성이다 피난처라고 계속해서 선포해야 되는 и 거예요. без 말해야 конца 되는 должен 겁니다. говорить и провозглашать: вот Иисус Христос, который является твоим убежищем. 이것이 진정으로 예수 그리스도를 도피성으로 삼은 사람의 삶인 거예요. Вот это означает как раз истинная жизнь человека, для которого Иисус является городом убежища. 삶이 없는 믿음이라는 것은 Вы знаете, вот вера без жизненной вера такая. 그것은 공허한 겁니다. Это 공허, все 빈 거예요. это пустота все. 주님이 우리에게 성경을 주신 것은 Вот то, что Бог Господь дал нам эту Библию, 성경이 있는 삶을 살아가도록 하기 위한 거지. Он же дал для того, чтобы мы жили вот по этой книге Библии. так 단순하게 ведь? 글자적인 위로를 주기 위한 Да? 것이 아닌 А не 겁니다. просто как-то буквально какое-то утешение для нас в виде 하나님이 букв. 말씀하신 것이 세상 속에 다 이루어진 것처럼 Вот так же, как то, что Господь сказал в этом мире, все это сбылось, исполнилось. 영원한 세계에 대해서 말씀하신 그것도 글자 그대로 다 이루어질 겁니다. И то, что Он сказал насчет вечности, что произойдет, все это буквально тоже ведь исполнится. 그래서 우리는 그 구원자를 가리키면서 살아야 И 됩니다. поэтому мы должны жить, указывая на этого Спасителя 입술로 нашего. 말하고 Устами говорить, 삶으로 증명하는 거죠. жизнью своей 그게 доказывать. 그리스도인입니다. Вот такой христианин. 예, 같이 Давайте 기도하겠습니다. вместе помолимся. 하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 우리의 피난처 되어 주신 은혜 감사합니다. Благодарим за благодать, что стал для нас убежищем. 주님 다시 만나는 그날까지 주님의 피에 대해서 끊임없이 선포하도록 일깨워 주시옵소서. И пробуждай, Господь, нас, чтобы мы до дня встречи с Тобой без конца неустанно говорили о крови Твоей. 또한 주님의 복음에 합당한 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы мы жили достойно жизни Твоей благой вести. 우리의 남은 때를 오직 주님의 영광을 드러내며 살아가도록 И 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, чтобы остаток своей жизни мы посвятили только для того, чтобы славить Тебя. 우리 중에 한 사람도 이뤄지지 아니하고 소망 가운데 살아가도록 은혜 베풀어 И дай благодать, 주시옵소서. чтобы среди нас никто не был утерян перед Тобой, чтобы все жили, уповая на Тебя. 이 교회를 통해서 더 많은 사람들이 복음을 듣고 구원 얻을 수 있도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. благодать, чтобы через эту церковь как можно больше людей получили вот эту благодать спасения, уверовав в Тебя. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 Во имя 기도드립니다. Господа Иисуса Христа, искупившего нас и ныне живого, возносим эту молитву.